Да? Все. Здравствуйте, уважаемые коллеги, спикеры. Мы рады приветствовать вас на второй научно-практической онлайн-конференции АПЕИПШ. Меня зовут Нана Ивичани, я модератор конференции. Тема конференции – инновационные технологии в образовании, новое время и новые подходы. Организатором является Министерство просвещения и языковой политики Республики Абхазия. Участники конференции – педагоги, научные сотрудники, представители органов управления образованием и специалисты системы общего профессионального образования и многие другие. Сегодня второй день конференции. Выступает еще 4 спикера. Большая просьба к спикерам придерживаться регламента. Регламент выступления каждого спикера 30 минут, и 10 минут отводится на вопросы дополнительные. Подключиться к конференции помимо площадки в Zoom вы можете, перейдя по ссылке, которая указана в чате. Большая просьба к слушателям микрофоны отключить, чтобы не мешать выступающим. Задавать вопросы спикерам вы также можете в чате. А теперь перейдем к программе. Первым выступает спикер Людмила Владимировна Петрова, руководитель по развитию научно-образовательного направления, член Совета директоров ООО научно-исследовательского центра «Экостех». Коллеги, добрый день. Очень рада вас видеть. Сегодня я к вам подключилась из города Новочеркасска. У нас тут рабочие встречи. Предлагаю немного познакомиться. Я очень рада. Спасибо за приглашение на данную конференцию. У меня есть различный опыт в различных сферах в области образования, в области бизнеса, в области системного подхода. И сегодня я хотела бы немножко с вами этим опытом поделиться, потому что мне кажется, что если хочешь идти далеко, нужно идти вместе. И так как мы с вами коллеги и делаем общее дело, мне кажется, поодиночке его делать очень тяжело. А когда у каждого из нас есть свой набор компетенций, желание помочь и дать дорогу в будущее ребятам, и сделать это наиболее оптимальным, эффективным способом, мне кажется, совместными усилиями мы это можем сделать гораздо быстрее. Так, а вы мне позволите, когда демонстрацию экрана, да, я делаю? Да-да. Сегодня я вам немножко расскажу про конвергентный подход, потому что конвергентный или междисциплинарный подход – это лишь один из инструментов. И почему мы его используем, да, я расскажу вам чуть позже. Сейчас я вам расскажу немножко о себе, чем я занималась, какой у меня есть опыт, и, возможно, исходя из этого, у вас тоже возникнут какие-то вопросы, и я рада буду ответить в конце нашей конференции. Я училась в Российской экономической академии Плеханова, потом я училась в МГУ имени Ломоносова, по образованию я риск-аналитик и также переводчик. Я работала в компании «Антиплагиат», наверное, вы уже у себя используете эту систему. Мне кажется, это очень интересный инструмент, который позволяет ребятам не брать и копировать, когда они делают свои работы, а именно помогает в раскрытии их потенциала и когда они творят собственным умом. И когда я только пришла в эту компанию, она только начиналась, и это было не обязательным для всех вузов нашей страны. Сейчас у нас, например, в Высшей школе экономики, в которой я проработала 8-9 лет, наверное, это является обязательным условием, когда мы принимаем курсовые работы, выпускные работы. Мы не принимаем ни одну работу, пока она не пройдет через систему антиплагиат, чтобы посмотреть, сколько заимствований, сколько ребята написали сами.
Пока я работала в высшей школе экономики, я была преподавателем, старшим преподавателем, преподавала стратегию, менеджмент, предпринимательство. Как вы видите, здесь есть Гарвард. Я проходила стажировку в Гарварде, пока писала свою диссертацию. Также я училась вот сейчас совсем недавно. Кто-то пошутил недавно из моих знакомых и сказал, что вот в Москве еще есть учебное заведение, точнее у нас в России, которое тобой не охвачено. Это Российская академия при правительстве РАНХИКС. И вот сейчас мы там обучаемся на школе мэров. Тоже вам расскажу немножко. Сейчас я работаю в группе компании «Экосгрупп». Я занимаюсь не только развитием научно-образовательного направления «Экостех». «Экостех» – это одна из компаний, которая входит в «Экосгрупп», потому что в «Экосгрупп» входит 6 направлений. И так как мне ближе всего наука и образование, у меня есть достаточный опыт, наверное, мне посчастливилось обучать больше 1000 студентов, которыми я очень горжусь и с которыми мы поддерживаем связь, и которые также продолжают делиться своими успехами. Я всегда открыта к общению, поэтому в области образования у меня есть определенный опыт и продолжает быть. Мы проводим сейчас внутреннее образование внутри компании. Мы запустили новое направление, которое научно-образовательный центр. Мы, в принципе, компания, в которой я сейчас работаю, являюсь членом совета директоров и руководителем по развитию всей группы компаний. Мы занимаемся очисткой сточных вод. И, как вы понимаете, сначала, когда меня пригласили в эту компанию, просто помочь и проконсультировать, после того, как я преподавала маркетинг, менеджмент, стратегию, мне не совсем было понятно, что я могу делать в данной компании. Сейчас вот системный подход, который он или есть, или его нет, он применяется абсолютно везде. И сегодня я хотела с вами поделиться вот именно одним из инструментов, как создавать системы, которые работают более эффективно и которые помогают добиваться результатов другого уровня. Также немножко вам расскажу сегодня про WorldSkills Россия, потому что это тоже такое международное движение, которое может очень вам пригодиться в вашей деятельности, и покажу, как создавать именно системы. Здесь вы видите Союз инженеров живой воды. Это мой новый проект, который я очень люблю. И мы создаем сообщество именно инженеров, у которых это люди с горящими глазами, которые любят свое дело и которые меняют этот мир на благо не только нашей страны, а на благо всей планеты. Поэтому об этом я вам тоже расскажу чуть дальше. По плану, про предназначение. Мне кажется, вот конвергентный подход – это один из инструментов, как я вам вначале сказала, но очень важно, когда ребята как можно раньше понимают свое предназначение. И когда они просыпаются утром, и они знают, для чего они просыпаются. И когда они что-то делают, уровень осознанности у них немного выше, и делают что-то не просто ради того, чтобы делать, и видят, какие результаты. И мне бы очень хотелось с вами вместе, чтобы у нас было понимание, и чтобы мы сами, как не только учителя, но как менторы, коучи, люди, которые будем направлять вот этих детей и направлять их по жизни, потому что вот если начать с моего предназначения, обозначить, мне нравится зажигать глаза и сердца и давать ребятам жизнь в будущее. Поэтому вот если начать с моего, да, и поэтому, возможно, каждый из вас, это вот такой вопрос, домашнее задание, подумать, а какое ваше предназначение. Вот можете, там в конце будет мой email, телефон, можете мне написать, поделиться, какие у вас инсайты откроются, какие-то мысли, хотите обсудить эту тему, я открыта к общению. Потом расскажу вам про возрождение специальности, так как я сейчас работаю в области водоотведения и водоочистки, поэтому расскажу вам в качестве примера какой-то кейс. Не просто я вам даю какую-то теорию, а я вам показываю, как это работает в жизни и что мы можем сделать за достаточно короткий промежуток времени, если мы выстраиваем систему, первое, и очень важно, когда у нас очень хорошая команда, потому что без хорошей команды идти к большой цели практически невозможно, или можно идти прям совсем маленькими шагами. И когда мы понимаем точку А и точку Б,
и мы понимаем, зачем мы туда хотим, вот этот путь, он становится намного короче, и у нас встречаются те люди, они просто по пути случайным образом присоединяются, усиливают ваше движение, потому что у каждого из нас есть определенный опыт, есть определенный набор компетенций, есть определенные знания, которыми можно не просто делиться, а которые можно дополнять. Когда люди работают вместе, слаженной командой, они могут дополнять друг друга, и за счет этого достигается как раз эффект синергии. И как у нас говорят некоторые мои учителя, они говорят, что 1 + 1 может быть не 2 и не 3, а может быть 11. И вот за счет того, когда объединяются люди, у которых есть общая идея, и они идут вместе, и именно работают на усиление, то как раз достигается вот этот эффект, когда 1 + 1 получается 11. Поэтому вот расскажу вам про то, какие действия были сделаны за последние 1,5 года, какие у нас результаты, а потом перейду к системе школа, СПО, ВУЗ, работодатель. Это то, что мы уже применяем. Я вам расскажу на основе нашей отрасли, но это абсолютно универсальный инструмент, который можно брать абсолютно на любую специальность, потому что мне нравится, так как я занимаюсь всю жизнь стратегией, предпринимательством, мне нравится создавать такие направления, которые универсальны, которые можно масштабировать, которые не только узконаправлены, что вот здесь мы делаем так и не можем никак иначе. А я вам хочу дать такой инструмент, который достаточно гибкий, который вы можете применить у себя в стране, применить у себя в школе. Объясню, почему это важно, да, и как важно объединить школу, колледж или техникум, вуз и работодатель, чтобы вот эта вот вся цепочка, она была выстроена таким образом, чтобы ребята, которые, начиная с 7-8 класса, приходят на работу, они уже точно знают, они занимаются любимым делом, это очень важно, и которое их вдохновляет. И также они знают потребности рынка, что им нужны не какие-то гипотетические знания, а у них есть уже набор компетенций и навыков, которые действительно востребованы отраслью. Давайте перейдем к предназначению. Меня очень вдохновляет книга, которая называется Purposehood. Она относительно недавно вышла в Америке. К сожалению, пока нет перевода на русский язык. Ее можно заказать на Амазоне. У меня она есть в печатной версии. Автор Амар Чарани. И Амар занимается тем, что он по всему миру, этот проект очень большой, Purposehood, вы можете прям найти его в интернете. Он помогает людям найти свое предназначение. И когда люди находят предназначение свое, они становятся... Каждый день у них просыпаются с мыслью поскорее бы проснуться и сделать что-то важное и значимое. И взяла одну всего лишь из цитат этой книги, которую, по моей интерпретации, да, как я ее перевела, что каждый человек, он лидер. Амар в этой книге как раз рассказывает, что они проводили исследования очень серьезные и показывали, что если взять ребят, деток из детского сада, то из них 98% знают свое предназначение, они могут раскрыть полностью свой потенциал, и они очень талантливые. А когда они провели исследования, и в этом исследовании участвовали сотрудники НАСА, то там всего 2% из сотрудников НАСА являлись людьми с выдающимися способностями. Поэтому, так как мы с вами, вот, мне кажется, знаете, очень важный принцип – не навредить. Не навредить и усилить. И вот как раз мы с вами стараемся помочь ребятам раскрыть свой потенциал и немножко их направить туда, где они могут его максимально раскрыть. Поэтому вопрос в том, что мы с вами можем показать ребятам, как найти свое предназначение и делать это не когда-то во взрослом возрасте, а именно начиная со школы. Причем там описаны инструменты, которые можно применять, начиная с детского сада. Для этого не нужны какие-то
особые методики. Здесь очень важно, наверное, действовать от сердца. И вот когда, если будет возможность у вас почитать эту книгу, если вам интересно будет, я вам пришлю ссылку на лекцию Амара, она где-то 40 минут идет, она на английском, к сожалению, пока нет перевода на русский. Мы с Амаром уже разговаривали, что, возможно, мы запустим какой-то проект у нас в России. Ну, пока это только переговоры. Вот на прошлой неделе мы с ним разговаривали. Но есть определенное сообщество, которое объединяет все страны мира, и люди, разные лидеры в различных странах, они поддерживают данное движение. И, возможно, кто-то из вас захочет также быть амбассадором данного движения по развитию предназначения у вас в стране. Я думаю, этот вопрос тоже можно будет обсудить и подключить вашу страну тоже к данному направлению. Вот как вы видите сам Амар, как он выглядит, и его книга называется «Измени свою жизнь и измени мир». И там прям рассказывается, это практически такой инструмент, как меняя себя, вы меняете данный мир. И мне эта книга очень помогла как раз в создании проекта, который я вам сказала. Он сейчас находится в стадии разработки «Союз инженеров живой воды», потому что это проект не просто даже федерального масштаба. И когда мне сказали мои кураторы, что это проект планетарного масштаба, потому что чистая вода питьевая, она нужна всем. И вы сами знаете, что когда у нас вода течет из-под крана, нам есть доступ к чистой питьевой воды, это очень хорошо. А когда он иссякает, наверное, тогда думать об этом уже поздно. Поэтому мы используем здесь больше визионерское такой подход, направление, и пытаемся не допустить того, чтобы у людей на планете, когда они открывали кран, вы знаете, у нас, например, в Крыму там происходит, в Геленджике определенные уже сложности есть. И вот нам бы очень хотелось, чтобы таких ситуаций в принципе не случалось. И вода, которую мы используем, она возвращалась в природу, была чистой, доступной. И сейчас, наверное, расскажу вам, как раз мы заговорили о воде, расскажу вам про возрождение специальности, которым я занимаюсь в масштабах нашей страны. Причем наш учредитель нашей группы компаний, компания уже 30 лет, 31 год, вот в мае будет, это его боль, его желание, он безумно любит свою специальность, безумно любит людей на планете, этот мир. Очистили уже воды, вот компания за время своего существования очистила воды, стоило как 5 Байкалов, чтобы вам было понятно. Не буду там называть цифры, да, вот если, чтобы для понимания. И миссия вот нашей компании – это с помощью новейших технологий мы делаем воду чистой и полезной, сохраняем ее для потомков и с благодарностью возвращаем природе. Это говорит, если про миссию всей группы компаний, это та идея, которая нас объединяет, ради которой мы ходим на работу и пытаемся максимально раскрыть потенциал каждого сотрудника в рамках нашей компании. И здесь очень важно про миссию. Вот я вам задала первый вопрос про предназначение, а здесь также подумайте, пожалуйста, про миссию. Вот сегодня у нас в час дня, почему я приехала сейчас в Ростов, потому что в час дня у нас начинается стратегическая сессия, и у нас понятна миссия компании, но для нас важен каждый сотрудник. И в рамках вот сегодняшней стратегической сессии мы как раз будем работать над раскрытием потенциала каждого сотрудника. Мы сначала берем верхних топ-менеджеров, чтобы помочь им осознать свою миссию в компании, зачем они приходят на работу. Не для того, чтобы отработать там с 8:30 до 5:30 и получить свою зарплату, а что больше стоит за этим и что ими движет. Поэтому подумайте, пожалуйста, тоже, какая миссия вот ваша, что вас действительно вдохновляет, и для чего вы приходите на работу. Это у вас второй вопрос, второе, так скажем, домашнее задание от меня. А сейчас я вам покажу сначала ролик, чтобы вам было немножко более понятно, чем мы занимаемся.
И как это очень близко, чтобы вы понимали, как это мы выстраиваем систему. Это одни из пазлов. Вот я вам сейчас показываю различные пазлики, что у нас сделано было за последние 1,5 года. И потом попробую показать, как это складывается в общую картину мира и в общую систему. Приходится искать решения, которых раньше не было. Это не сразу. Звук у вас есть? Сейчас нет. Был, но пропал. Нана, сейчас слышно? Вас слышно, да. Именно звук воспроизведения нашу видео. планету к экологической катастрофе. Кто из нас не сталкивался с ее признаками Всё уже слышно. сейчас? Загрязненные водоемы, кишащие болезнетворными бактериями, гибнущие от невыносимых условий флора и фауна. Как изменить ситуацию? Можно отказаться от пластика, не пользоваться автомобилями и самолетами. Но неужели наша помощь планете должна состоять только в том, чтобы Дело в том, что изображение не меняется, так и должно быть? Нет. Нет, меняется. С развитием производства Раз не совершенствуется меняется. природоохранная Не технология, меняется? в числе Нет. которых технология очистки сточных вод. Давайте попробуем посмотреть на... Так. Не меняется она, да? Нет, тот же самый системный подход остался, и все. А сам ролик не показывает, да? Нет, только звук. Хорошо, я вам тогда пришлю. Мне, наверное, сейчас, давайте я тогда остановить, еще раз попробую остановить демонстрацию. Снова зайти в режим. Да, совместный доступ к звуку использовать. А сейчас? Все, сейчас все есть, все хорошо. Технический прогресс ведет нашу планету к экологической катастрофе. Кто из нас не сталкивался с ее признаками уже сейчас? Загрязненные водоемы, кишащие болезнетворными бактериями, гибнущие от невыносимых условий флора и фауна. Как изменить ситуацию? Можно отказаться от пластика, не пользоваться автомобилями и самолетами. Но неужели наша помощь планете должна состоять только в том, чтобы пожертвовать достижением технического прогресса? Нет. Есть другой способ. С развитием производства совершенствуется и природоохранная технология, в числе которых технология очистки сточных вод. Давайте попробуем посмотреть на сточные воды не как на отходы жизнедеятельности, а как на ресурс, причем двойной ресурс. Во-первых, современные технологии открывают возможности вернуть в первозданное состояние даже самую грязную сточную воду. Во-вторых, из отходов можно получать разнообразное сырье. Сельскохозяйственное органоминеральное удобрение, биодизель, витамин В12 и многое другое. Да, очистка воды не относится к прибыльным производствам, и все стараются на ней сэкономить. Но с 2019 года в России ужесточено экологическое законодательство. Теперь загрязнять воду становится слишком накладно. За это будут назначать большие штрафы. Значит, впереди нас ждет интенсивное обновление и строительство очистных сооружений. И старым, и новым производствам нужны современные системы очистки с целью использования очищенной воды в оборотной системе водоснабжения. Для такой масштабной работы с каждым годом потребуется все больше и больше инженеров-технологов очистных сооружений. Аквадокторов, которые умеют лечить воду. Специалистов, которые используют в водоочистке современные нано, био и иные технологии. Их не хватает уже сейчас, и очень не хватает. Ведь быстро хорошим специалистом не станешь. Их труд востребован, хорошо оплачивается. Заменить его компьютерными технологиями получится еще не скоро, а может быть и никогда. Чем же занят специалист по очистке воды? И что ему нравится в своей работе? На вопрос, чем ты занимаешься, я обычно отвечаю: проектирую очистные сооружения. Самым сложным и интересным проектом была разработка мастер-плана по очистке сточных вод и их повторному использованию для столицы Саудовской Аравии. Я бы сравнила нашу работу с собиранием пазла. Заказчик проекта дает рамку, в которую нужно уместиться, а мы перебираем разные варианты технологий и останавливаемся на самой подходящей по всем параметрам. В конце, когда наша картина готова, мы представляем ее заказчику и аргументируем, почему именно это решение является самым оптимальным.
Наш отдел называется отдел перспективных разработок. Нам часто приходится искать решения, которых раньше не было. Это не сразу получается, но зато мысль, что твои разработки будут применяться на практике, наполняет гордостью. И все это происходит не в Москве, Питере или Новосибирске с его научным городком. Наш офис находится в Сочи. Я раньше думал, что Сочи не совсем тот город, который делает перемены в мире. У инженера-технолога есть возможность посмотреть мир. Его постоянно направляют в командировки, от Курил до Калининграда и даже в другие страны. Кто, кроме него, сделает замеры, наладит системы и исправит ошибки? Человечество, чтобы выжить, обязано научиться перерабатывать все свои отходы. И в этом будет большая доля труда инженера-технолога. С помощью новейших технологий, ресурсов сбережения мы сохраняем воду для потомков и с благодарностью возвращаем природе. Присоединяйся к нам. Выбирай профессию инженера-технолога в области сохранения водных ресурсов. Я вам показала как один из примеров того, что у нас сделано в рамках нашего системного и конвергентного подхода. Сейчас перейдем к презентации. Смотрите, немножко сейчас расскажу прям кратенько про возрождение специальности и потом, почему мы пришли к конвергентному подходу и как выстроили. У нас есть основная цель, да, это возрождение специальности водоснабжения и водоотведения. Здесь вы можете подставлять любую специальность, потому что, вы понимаете, сейчас по различным, если даже взять инженерные специальности, есть сложности. Вот я вам рассказываю на примере нашей специальности прямо отрасли на уровне страны. И мы понимаем, что сейчас осталось всего 27 на всю страну докторов наук, и в среднем возраст их за 70 лет. Мы понимаем, что через 10 лет просто некому будет преподавать и готовить данных специалистов. И если страна, такая огромная, как Россия, останется без специалистов такого профиля, то это может привести к катастрофе. И поэтому мы решили, что точечно здесь действовать невозможно. И для того, чтобы максимально быстрыми шагами и объединяя всех специалистов, ученых, ребят, у нас есть несколько уровней, у нас есть школы, где мы работаем, у нас есть СПО, у нас есть вузы, которых тоже осталось немного по стране, и на всю Россию остался один диссертационный совет. И поэтому, чтобы решить эту систему в масштабах страны, готовить грамотных специалистов, начиная со школы, мы перешли как раз, выстроили систему школа, СПО, вуз и работодатель. Причем мы идем не от школы, мы идем от работодателя, потому что работодатель определяет именно необходимые потребности рынка и основной запрос от отрасли. Что нужно на выходе ребятам, которые начинают учиться со школы, что им нужно знать, какой набор компетенций. Мы провели уже несколько встреч именно с различными крупными организациями в отрасли, чтобы понять, какой идет запрос от них. И потом спускаемся ниже. Мы спускаемся на уровень ВУЗ и СПО, потому что некоторые ребята хотят получить, но они что-то хорошо делают руками, и эти специалисты тоже нужны. Поэтому нам очень важно сделать так, чтобы за минимальный промежуток времени мы подготовили хороших специалистов. У нас есть краткосрочная стратегия, среднесрочная и долгосрочная. Мы понимаем, что от момента, когда ребята, которые сейчас входят в школу, 7-8 класс, до того, как они станут хорошими специалистами в своей отрасли, должно пройти как минимум 10-15 лет. И поэтому сейчас мы с ними работаем, и вот один из элементов данной системы на уровне СПО, вот WorldSkills, потому что WorldSkills – это именно то направление, где ребята учатся работать руками. В школах на уровне 7-8 класса проводится профориентация, чтобы понять, ты туда идешь или не туда идешь. И так как я работала в ВУЗе, в Высшей школе экономики достаточно долго,
Когда приходили ко мне ребята, мы проводили профориентацию, и, к сожалению, 70-75% приходили, потому что это важно, престижно, потому что их туда позвали родители. И они там, кто-то доучивался, кто-то не доучивался уходить. А если ребята, которые изначально уже в свои там 14-15 лет понимают, что вот это направление, которым я хочу заниматься, и почему я им хочу заниматься, не потому что меня мама, папа, так скажем, туда направили, а потому что мне это действительно интересно. Мы совместно с WorldSkills проводим, есть соревнования от 16 до 25 лет, а есть еще WorldSkills юниоры, которые от 14 до 16 лет. И есть такое же направление, как билет в будущее, где как раз идет профориентация ребят, где они не просто могут что-то узнать о специальности. Вот этот ролик мы снимали для того, чтобы они понимали, о чем специальность, потому что мы провели исследование и поняли, что данное направление – это, например, специальность невидимка. И вот эти юниоры, у них есть 14-16 лет, а потом 16-25 лет в зависимости от компетенции. И вот эти вот компетенции международные, это определенные международные стандарты качества по каждому направлению. Их WorldSkills, мне кажется, в России уже порядка, больше 100. Есть парикмахерское искусство, есть ювелиры, есть водные технологии, которые мы развиваем. Но, чтобы вы понимали, вот эта вот система, которую я вам говорю, школа, СПО, ВУЗ, работодатель, она работает абсолютно на каждую из этих 101 компетенций. Вы можете зайти и посмотреть на сайт, и, возможно, удастся WorldSkills, так как это международное движение, с ними сотрудничать как раз и в Абхазии. И, наверное, это самое крупное, в мире соревнования профессионального мастерства. И те ребята, которые участвуют в соревнованиях, они еще получают паспорт, скилл-паспорт, который является международным. И с этим сертификатом это не просто, я не знаю, там, например, вот мы сейчас работаем с Ростовским гидрометеорологическим техникумом, а вот те ребята, которые у нас сейчас 5 человек участвовали в соревнованиях, у них уже есть этот скилл-паспорт, который является признанным во всех странах мира. Поэтому совместное сотрудничество с WorldSkills, оно открывает ребятам на уровне уже СПО, колледжей и техникумов возможность идти дальше, получать, во-первых, специальность международного уровня, образца и требований, международных требований. И они с этим документом уже могут работать в любой стране мира, потому что есть определенные навыки, где они будут востребованы, и даже заканчивая школу или техникум, потому что кому-то этого достаточно. Нам же не стоит задача всех потом, так скажем, чтобы все ребята перешли в ВУЗ. Кто-то научился хорошо делать что-то руками и может работать дальше на каких-то направлениях именно руками. Те ребята, которым интересно, они могут пойти в ВУЗ. И то образование, когда они получают в ВУЗе, и у них есть опыт именно работы практический, поэтому здесь вот как раз мы переходим к конвергентному подходу или междисциплинарному. Почему он появляется междисциплинарный? Потому что, как я вам уже сказала, мы идем от потребностей отрасли, и в зависимости от этого набора компетенций, который нужен в данной конкретной отрасли, мы уже формируем тот набор предметов, которые нужны для той или иной компетенции. Вот у нас есть водные технологии, и поэтому нет, наверное, сейчас в учебных планах такой водной технологии. Мы работаем тоже на уровне министерства, чтобы новая специальность появилась. Но те навыки, которые они получают, мы еще параллельно работаем с вузами. Мы взяли несколько вузов и пытаемся увязать программу колледжа и вуза, чтобы ребята могли из колледжа пойти сразу в вуз и не терять там, например, 1 год или 2, пойти сразу на 2-й, на 3-й курс, потому что вы же сами понимаете, вы работаете с учебными планами, есть определенные бумажные, так скажем, или какие-то такие юридические вопросы, когда нам нужно, чтобы специальность так называлась, чтобы у нас количество часов совпадало. Но это уже работа называется эффективный рабочий план, это все реализуемо, уже у нас есть прецеденты по России, по другим направлениям. Мы сейчас пытаемся внедрить это на уровне именно водных технологий. Поэтому, наверное, я предлагаю перейти к вопросам. Презентацию я вам пришлю, поэтому по вопросам именно конвергентного образования это междисциплинарное образование и именно с учетом реальных потребностей рынка, и когда запрос исходит от работодателя, формируются определенные
предметы, на которые нужно сделать акцент, соединить, и которые наиболее важны для того или иного направления. И здесь вы как раз видите нано, био, инфо и когнито. Мы в своей работе, вот почему мы создали научно-исследовательский центр, потому что мы как раз занимаемся нано, био и плазменными технологиями и параллельно развиваем когнитивные способности наших сотрудников. И, наверное, что сегодня я вам хотела самое главное сказать, потому что есть какой-то инструментарий, я на связи, мы можем обсудить какой-то инструментарий, там, так скажем, позднее, но это очень важно, вот, что человек, он сродни капельки света, и он тем и интересен, тем и дорог, что лучи его освещают. И вот мое предназначение – это дать возможность как можно большему числу ребят зажечь их сердца, глаза, и мне бы хотелось сделать это вместе с вами. Вот открыто к вашим вопросам. Нана. Спасибо вам за такой интересный доклад. Я хотела бы узнать у вас, вот вы сказали в начале, что Экостех, научно-исследовательский центр, включает в себя 6 направлений. Можно узнать, какие? У нас не только Экостех, это наше научно-исследовательское направление, как раз научно-исследовательский центр. А Экосгрупп, это группа компаний, туда входит как раз, мы начинаем от идеи, это как раз научно-исследовательский центр. Потом у нас есть свой Южный проектный институт, где происходит проектирование. У нас есть свое производство, где после того, как, так скажем, спроектировали очистные сооружения, есть свое производство, производим оборудование. Потом у нас есть реализация, целая компания, которая занимается реализацией данных направлений. Есть пусконаладочные работы, и есть еще сервисное направление, когда мы не только построили очистные сооружения, а мы еще их берем в эксплуатацию и помогаем после того, как после строительства их эксплуатировать. А в научно-исследовательском центре мы как раз занимаемся, у нас 7 направлений по новым разработкам. У нас есть технологии, которые, так скажем, называются сейчас технологии на данный момент. Есть ряд вопросов технологий будущего, прорывные технологии. Вот мы ими занимаемся в рамках нашего НИЦа, научно-исследовательского центра. Понятно, спасибо большое. Скажите, пожалуйста, у меня дело в том, что чат не просматривается, поэтому я не могу вопросы с чата вам прочесть. А как нам остановить, наверное, демонстрацию экрана, да, если вот контакты есть мои, тогда останавливаем демонстрацию и посмотрим чат. Спасибо. Так, собираетесь ли вы сотрудничать с Абхазским университетом? Мы можем сотрудничать, мы открыты к сотрудничеству, поэтому я думаю, да, можем. Мы сотрудничаем уже с НПИ, это Новочеркасский политехнический институт, он как-то еще по-другому называется. Потом мы сотрудничаем с Донским государственным ДГТУ. Мы сотрудничаем с академией, которая в Макеевке. Мы как раз хотим сделать кластер, который будет самым сильным, подготовка специалистов данного профиля. И с Московским, например, колледжем с несколькими подписали соглашение о сотрудничестве, поэтому я не вижу в этом какой-то... мы открыты к сотрудничеству. В обычный урок. Конвергенцию в обычный урок, вы знаете, мне кажется, конвергенция, да, мы можем ее рассматривать именно как междисциплинарность. У нас основное понимание, чтобы у преподавателя было ответ на вопрос «зачем?». Когда есть ответ на вопрос «зачем?», и мы понимаем реальные потребности рынка, мы постепенно, даже вот сейчас я вам немножко рассказала про аквадокторов и чем мы занимаемся. Вы также можете по любому направлению посмотреть. Вот когда есть ответ на вопрос «зачем?», мне кажется, набор тех каких-то предметов, еще что-то, оно просто выстраивается. И также есть коллеги, с ними можно обсудить какие-то вопросы, поэтому...
Людмила Владимировна, Да. вопрос от Инала Соломоновича Габля. Вы могли бы стать частью Союза инженеров живой воды и в Абхазию? Ну, я думаю, да, у нас же мы сделаем, сейчас мы подключаем, сейчас мы его запустим, он у нас практически уже готов. Я думаю, к июню месяца мы подключим его, уже выведем платформу. Сегодня с утра мы как раз обсуждали. И мы будем рады любым специалистам, они будут приходить, регистрироваться, потому что очень важно именно, вот я вам немножко не рассказала про сообщество, да, а очень важно объединить людей, у которых с горящими глазами, не по какому-то формальному признаку, ты инженер-технолог или не инженер-технолог, а именно тебя вдохновляет, чем ты занимаешься. Если ты вдохновляет, и ты при этом еще специалист, и ты хочешь объединяться и делиться, вот мы сейчас такое сообщество инженеров живой воды создаем, поэтому мы открыты для всех специалистов, кто хочет присоединиться к нашему союзу, потому что мы планируем сделать его международным. Спасибо большое. По регламенту закончилось время. Я на связи. Если у вас есть какие-то, вы видели мою почту, да, можете мне написать, я вам по мере появления свободного времени, потому что у меня очень насыщенный график, я постараюсь всем ответить. Или, Нана, вы можете собрать какой-то набор, да, от коллег, у вас же есть чат, Да. собрать набор вопросов, а я потом в письменной форме или также на видеоконференцию можем отдельно выйти, и я вам расскажу про какие-то еще инструменты или еще что-то. Спасибо большое за внимание. Обязательно. Спасибо, всего доброго. До свидания. А теперь выступает следующий спикер Александр Кириллович Дианин-Хавар, автор системы нравственного лидерства. Его книги по лидерству переведены на 20 языков, основатель институтов нравственного лидерства на 5 континентах, дипломированный адвокат, университет Рене Декарт, Париж, Страсбург, Хельсинки, выпускник школы бизнеса ИЗИ, Барселона. Ну, здравствуйте всем. Здравствуйте. Это вот Алекс к вам обращается. Большая честь для меня обращаться к абхазцам. Я очень рад, что у меня там, я вижу своего друга Инала, который по-настоящему является выпускником нашего института. Инал, привет. Вот я Алекс, я писатель, потому что уже 7 книг написал. Это уже считаюсь писателем, потому что 7 книг – это уже серьезно. Потом я спикер, потому что я выступаю во всем мире на тему нравственного лидерства. Я основатель системы нравственного лидерства. Вот, я уже в Москве живу 15 лет. Раньше, конечно, родился в Париже. Я парижанин. Я жил в Финляндии 18 лет. Вот у меня русские, французские и грузинские корни. А я в Москве уже 15 лет живу. Я преподаю нравственное лидерство, пишу свои книги и обращаюсь ко всему миру, потому что наша система нравственного лидерства, она востребована во всем мире. И поэтому у меня большая честь, что у нас уже команды людей, распространяющих нравственное лидерство уже на 5 континентах. Так что каждый день приходится обращаться вот к испанцам, к латиносам, к американцам, китайцам, австралийцам, французам, русским, конечно. И вот, так что, понимаете, с тех пор, как у нас пандемия, наша наука очень быстро распространяется. То есть, слава богу, эта пандемия, хотя она очень тяжелая для многих людей, она она заставила нас думать немножко о том, как распространять нашу науку более эффективно. И в условиях пандемии мы нашли, что в конце концов это Zoom, это очень хорошая система. И я вам расскажу почему. Потому что качество нашего материала очень высокое. Я вам покажу слайды, на основе которых мы работаем. А когда человек в группе, там вот тебе 20-100 человек в одном зале, и на экране есть слайд, и человек объясняет содержание этого слайда, это групповое, можно так сказать, образование. Человек не принимает обязательно то, что ты ему говоришь, к сердцу. А вот когда человек смотрит на свой компьютер, а он видит очень красивые слайды, потому что дизайн нашей работы очень высококачественный, человек, он сразу понимает, что мы к нему обращаемся. Мы к нему обращаемся лично.
И мы видим, что результаты очень удивительные. Люди очень довольны тем, что могут вот слушать такие вещи из своего дома и видеть, и созерцать красоту этого дизайна, красоту этого содержания, красоту этой системы. Но вы сейчас, я уверен, думаете, а что это такое нравственное лидерство? Что это, что Алекс преподает? Вот. Хочу, чтобы... Я не знаю, насколько вы знаете, что такое. Нравственное лидерство – это... я забыл сейчас показать что-то. Вот. Это важно. Вот. Нравственное лидерство – это идея того, что лидерство – это не техника. Лидерство – это не как строить команды. Лидерство – это не как объединять людей. Идея идет о том, что лидерство – это воспитание человека. Лидерство – это воспитание человека в добродетелях. Идея лидерства в том, что лидер – человек, который… У вас презентация не запущена, простите, пожалуйста. Что вы видите, да? Это… Только буква и все. Сейчас я покажу свою… Сейчас видите, да? Демонстрацию экрана. Вы можете выйти и зайти заново в демонстрацию экрана? Давай, я сейчас иду. Сейчас. Демонстрация экрана. Где вы находитесь сейчас? Демонстрация экрана. Вот сейчас. Видите, я преподаватель, я не очень… Я не техник. Видно. С техникой у меня проблемы. Но… Так что я хочу, чтобы вы посмотрели вместе со мной на эту… Воспроизвести нужно. Так будет более красиво. Сейчас полный экран виден, да? Да, более развернутый. Вот видите, это пирамида нравственного лидерства. Хочу, чтобы вы поняли, что это такое. Мы говорим, что лидерство – это способ бытия. Это не то, что ты можешь делать, это способ бытия. Лидерство – это добродетели, которые ты практикуешь. Добродетели – это не ценности, это динамические ценности, которые позволяют тебе делать что-то конкретное. И то, что лидер – это человек, который возвышает других людей, и возвышая других людей, он возвышает самого себя. То есть человек, который возвышается, возвышает других. Он воспитатель. Лидер – это человек, который умеет найти сокровища, которые находятся в каждом человеке, и помочь этому человеку найти это сокровище, эти таланты, и умножить эти таланты. То есть лидерство – это две вещи. Это величие и служение. Величие и служение. Чувство величия, чувство того, что человек – это сокровище, человек – это таланты, человек – это достоинство, человек – это очень много интересных вещей, которые каждый человек должен раскрыть в себе самому. И лидерство – это идея того, что ты служишь другому человеку, что лидерство – это не самообслуживание. Но в начале лидерства есть такая идея, что тебе надо понять, что такое человек. Лидерство – это понимание того, что человек – это особое достоинство, и что это достоинство надо раскрыть в себе и раскрыть в другом человеке. Так что вы все очень образованные люди, как я, и вы помните, что в школе нам говорят, что у Платона, у Аристотеля, даже у Пиндара, у Эсхила была такая идея, что есть главные добродетели жизни, и что это справедливость, самообладание, мужество и благоразумие. Что это нерв нашей жизни нравственной, что это основа, да, на которой опирается наша реальность. И вы видите в центре этого слайда, вы видите, что есть 4 эти добродетеля, которые являются вот сутью, это основа нашей жизни. Благоразумие – это способность принимать верные решения. Мужество – это способность рисковать и держаться курса. Самообладание – это способность управлять эмоциями.
Справедливость – это способность воздавать каждому человеку свое должное. Видите, эти 4 добродетеля, да, основные добродетели, так их называли древние греки, они дают нам порядочность. Это добродетели ума и интеллекта. Но это еще не лидерство. Это основа лидерства, но это еще не лидерство. Мы говорим, что лидерство – это великодушие и смирение. Это устремленность к великому и преданность служению. То есть лидер – это человек, в котором есть величие и служение, то есть деятельное сердце. Вот это сущность лидерства. И вот поэтому мы очень много об этом говорим. Мы говорим о том, как строить в себе эти добродетели великодушия и смирения, добродетели величия и служения. Это характер. Да, характер отличается от темперамента. Вы все тоже со времен школы понимаете, что есть темперамент, да, есть холерики, меланхолики, сангвиники и флегматики. В нашей науке мы говорим, что темперамент и характер – это совсем разные вещи. Темперамент – это то, что дан тебе природой. Да, это врожденный аспект твоей личности. А характер – это не врожденное, это возвращенный аспект твоей личности. Это то, что ты воспитываешь в себе. И поэтому люди в сфере воспитания прекрасно это понимают, что надо воспитывать людей, что человек – это не результат своего ДНК, человек – это не результат своего темперамента. Человек – это темперамент плюс характер. Да? Вот древние греки нам говорят, что характер – это печать. Печать, древнегреческое слово, характер – это печать, наложена на темперамент, чтобы темперамент переставал доминировать твоей личностью. Так что в нашей науке есть такая идея, что человек должен знать свой темперамент, потому что на основе этого темперамента он понимает, какие добродетели будут для него вызовы. Возьмем пример, посмотрите на этот красивый слайд. Вы видите, что там есть 4 темперамента: холерики, меланхолики, сангвиники и флегматики. Холерик – это деятель. Это человек, который родился менеджером. Это человек, который продвигает не людей, а вещи вперед. А лидерство отличается от менеджмента тем, что лидер продвигает людей, он воспитывает людей, он преподаватель, он учитель, он коуч. Вот что такое лидер. Лидер – это человек, который любит человека и поднимает человека, возвышает его. Менеджмент – это продвигать вещи вперед. Это человек, который ставит себе цели, который достигает этих целей, потому что у него есть ноу-хау и у него есть энергия для этого. То есть есть люди, которые рождаются холериком. Да. Человек, который рождается холериком, это человек, который рождается лидером, не лидером, простите, а как раз менеджером. Человек, который умеет продвигать людей вперед. Меланхолики, их очень много в России. Меланхолики – это люди, совсем не, которые не интересуются движением, не интересуются движением. Они интересуются другим. Это идеалисты. Идея. Это творцы. Это люди, которые идут против статус-кво, которые строят новые вещи. Это идеалисты. Да. Потом сангвиники. Сангвиники – это люди, которые общаются с людьми хорошо, очень эффективно, спонтанные люди. Это люди, которые реализуют себя в общении с другими людьми. Люди, которые любят людей и которые очень… Им приятно, когда их тоже любят. То есть люди, которые живут в общении с другими людьми. Потом флегматики. Флегматики – это люди, которые хотят покоя. Люди очень можно сказать, что их подход к реальности научный, они очень спокойные, они очень рациональные, но это люди, у которых очень мало эмоций, это люди, которые хотят мира. Так что, когда вы смотрите на эту модель, вы понимаете, что для каждого темперамента есть определенные добродетели. Меланхолик, он человек, который нуждается в смелости, иначе он ничего хорошего не сделает в своей жизни. У него очень много внутри, очень много хорошего, очень много скрытого. Он творец.
но очень трудно ему делиться с другими людьми. Ему надо воспитывать в себе добродетель мужества, добродетель смелости, чтобы действовать, да, чтобы выйти к людям, чтобы делиться тем, что у него внутри, делиться этим богатством, которое есть внутри, с другими людьми. Флегматик, ему нужно великодушие, потому что он не мечтает, он боится мечтать, он не хочет мечтать, и поэтому он очень нуждается в добродетели великодушия, чтобы мечтать и воплощать в жизнь эту мечту. Сангвиник, он нуждается в стабильности, потому что он начинает, он любит начинать, но ему трудно завершить дела, которые он начал. Так что его вызов – это будет добродетель выносливости, стабильности, терпения, лояльности. Все эти добродетели, которые связаны со временем, для сангвиника это вызовы. Но если он воспитывает эти добродетели, он будет великолепной личностью, он станет великолепной личностью. Если он этого не делает, его жизнь будет крахом. Да. То есть для холерика его вызов это будет смирение. То есть мы показываем холерику, мы говорим, вот ты холерик, это очень хорошо, ты менеджер, но у тебя проблема. Твой вызов в том, что ты используешь людей. И используешь, ты не служишь. Ты поставил себе перед собой цели, да, ты идешь, ты хочешь достичь этих целей, но ты используешь людей. Ты им не служишь, ты их не любишь. Тебе нужно смирение, добродетель смирения, чтобы помочь людям развиваться, идти вперед по жизни. Ты просто менеджер, но плохой менеджер, потому что в тебе нет лидерства. Но если ты воспитываешь в себе смирение, тогда ты станешь очень интересной личностью, очень эффективной личностью, и ты сам обретешь счастье в твоей жизни. Так что вот я заканчиваю, я вам показываю, что, видите, наша наука, она очень востребована, потому что человек очень часто задает вопрос, вот кто я биологически, я что? И потом, если я вот это биологически, а в духовном плане, кто я, что я могу делать? Да? А многие люди говорят, нет, Алекс, это бред. Мы результат нашего ДНК. У нас есть то, что нам дано, но мы ничего не можем развивать в себе. Нет духа в человеке, нет характера, нет свободы. И молодой человек, он, конечно, разочарован этими теориями, потому что он экспериментирует свою свободу и свою ответственность постоянно. Он знает, что в нем есть дух, что не только плоть, не только тело, не только биология, не только ДНК, не только темперамент биологический и физиологический. Он чувствует, он знает, что есть такие вещи, которые он может со временем воспитывать в себе. А эти вещи надо объяснять ему, что это такое. Это добродетели, это нравственные привычки, которые мы развиваем с детства. И не надо бояться говорить о добродетелях, потому что мы живем в таком мире, где все говорят о ценностях. А никто не говорит о добродетелях. Постоянно о ценностях. А мой друг, вот он говорит, что семья – это ценность, а он пьяница. У него нет добродетеля самообладания. Он не может жениться, он не может строить семью. А для него семья – это ценность. Но нет добродетели. Он не может. Понимаете? Человек тебе говорит, Алекс, Родина – это для меня ценность высокая. А этот человек, у него нету выносливости. Как же ты будешь защищать Родину? Ты абсолютно невынослив. Вот этот человек мне говорит, Бог – это ценность. И я говорю ему, но в тебе нет чувства справедливости. Ты несправедливый человек. Ты обманываешь людей постоянно. А ты мне говоришь, что Бог – это для тебя ценность. В тебе нет добродетели. Ты никогда не сможешь достичь твоих ценностей, если в тебе нет динамической силы, то есть добродетели. Нет характера. Это фарисейство, понимаете меня? Это фарисейство. Мы живем в таком мире, где мы употребляем такие слова, как высокие ценности, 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 но люди не воспитаны. В них нет динамических сил для достижения этих ценностей. И получается катастрофа. Вот почему нравственное лидерство очень нужно. Потому что мы не можем постоянно мечтать о чем-то,
и постоянно ощущать в себе неспособность достижения того, к чему мы стремимся. Человек может просто с ума сойти. Так что воспитание состоит прежде в том, чтобы дать людям этот материал, который им помогает развивать в себе эти привычки нравственные, чтобы сначала надо, чтобы было красиво, надо, чтобы они видели, что это не просто какие-то элементы для действия. Да, благоразумие дает тебе возможность принимать верные решения. Мужество, держаться курса, да, принимать риски в жизни, да. Самообладание, управлять эмоциями. Справедливость, общаться с людьми, эффективно воздавать каждому свое. Это силы, конечно, это суперсилы, которые дают тебе то, что у других людей нет. Так что надо сначала дать человеку желание созерцать эти красивые добродетели, чтобы человек думал, а я хочу этого для себя. Вот я хочу для себя эти добродетели. Это прежде всего сердце. Надо, чтобы с сердцем человек понимал, я этого хочу. Потом надо воспитывать волю, чтобы человек тренировался в этих добродетелях. И потом воспитывать надо, конечно, разум, чтобы человек понимал, как все эти добродетели действуют вместе. Не отдельно, а вместе. Что смелость – это не опрометчивость. Это совсем разные вещи. Справедливость – это не суровость. Великодушие – это не мания величия. Смирение – это не ложная скромность или малодушие. Все это разные вещи. А для этого нужно, конечно, воспитание ума. Так что наша наука, она нам говорит, в человеке есть сердце, есть воля, есть разум. И надо, чтобы эти три вещи, они сосуществовали. И в молодом человеке надо воспитывать и сердце, и волю, и разум. И для этого есть метод. И это метод нравственного лидерства, над которым мы уже много лет работаем. И сначала должна быть красота. И вот Zoom помогает нам показывать эту красоту, потому что люди созерцают эти слайды, созерцают все это и понимают, насколько все это привлекательно. Это не только, как я говорю, силы, которые позволяют тебе что-то делать, но это еще вещи красивые, которые ты хочешь для себя. Вещи, которые ты созерцаешь, что ты хочешь для себя. Не надо говорить современному человеку, вот делай это, потому что ты будешь эффективной личностью. Надо начать сначала. Делай это, потому что ты будешь человеком. Вот наш лозунг. Стань тем, кто ты есть. Ты воспитываешь в себе добродетели не для того, чтобы быть просто эффективной личностью, но ты это делаешь, чтобы совершенствоваться как человек, чтобы быть человеком. Добродетели – это общечеловеческие добродетели. Это то, что делает тебя человеком. То, что говорил Пиндар, то, что говорили древние греки. Добродетели – это человеческие добродетели. Стань тем, кто ты есть. Нет другого пути. Через технику, через познание ты не станешь человеком. Нет. Это не делает тебя человеком. Это просто инструменты. Единственное, что делает тебя человеком, это человеческие добродетели. Это единственный путь. И, к сожалению, мы живем в таком мире, где все меньше и меньше добродетелей, да, в людях, а все больше и больше познаний. Человек становится компьютером или человек становится турбореактором. Но человек перестал быть человеком. И в таких условиях человек не может обрести ни счастья, ни эффективности, по крайней мере, в долгосрочной перспективе. Потому что люди замечают, это не человек. Да-да, он всезнайка, но это не человек. В нем нет благоразумия. Он не понимает, что такое практическая мудрость. Он просто всезнайка. Значит, он неинтересный, он скучный, он не мудрый. Люди не идиоты, люди замечают. Вот, так что нравственное лидерство – это наука, которая дает человеку счастье, равновесие между сердцем, умом и волей, дает человеку эффективность и позволяет ему быть личностью, быть человеком. И это очень привлекательно. И через вот это образование онлайн, там видишь, что можно, конечно,
повлиять позитивно, с любовью на всех. И у нас очень много людей. Это не только студенты университетские, это еще и взрослые, это бизнесмены, это семейные люди, это очень разные люди, потому что все понимают, что лидерство – это не связано с бизнесом, это не связано с политикой. Лидерство – это то, что мы с тобой должны делать каждый день. Это способ бытия, это не профессия, это не должность. Лидерство – это просто способ бытия. Человек, который практикует добродетель характера, особенно великодушие, смирение, он лидер. Он лидер. Моя мать была лидером для меня, а у нее никакой должности никогда не было. Просто она воспитывала своих детей. Но она для меня самый фантастический лидер в моей жизни. Значит, лидерство – это способ бытия. Это не должность, это не пост, это не функция. Лидер – это человек, который постоянно воспитывает себя и воспитывает других. И вот почему наша тема, она очень связана с темой образования. Это суть, это сердце образования. Потому что слово образование на латыни – education. Education – это от слова educare. И educare – это от другого слова – educere. А что значит educere? Educere – это значит на латыни вывести. Вывести из каждого человека то самое хорошее, что в нем есть. Это как раз лидерство. Воспитание, образование – это лидерство. А сегодня мы живем в таком мире, где университеты и школы, к сожалению, дают людям информацию. Только информацию. В лучшем случае. А не надо давать информацию. То есть надо давать, конечно, информацию. Но больше всего надо дать людям формацию, образование. То есть образовать, формировать характер. Чтобы человек сам потом в будущем понимал, что делать в этой ситуации. Без книг, без учебников. Чтобы он сам понял, что творится вокруг и что надо делать. Вот, без учебников, без книг. Вот это суть лидерства. Лидерство для каждого человека, это для молодого человека. И никто не может говорить: Алекс, мне это не интересно. Это не для меня. Это для тебя обязательно, потому что это обязанность. Ты не можешь не быть лидером. Это обязанность твоей природы. Человек должен стремиться к тому, чтобы быть полноценной личностью. Вот о чем идет речь. Быть лидером – это просто стремиться к совершенству человеческому. И никто не может говорить: это не для меня, это мне не интересно. Тот, который говорит, это человек, который не понимает, что лидерство и менеджмент – это совсем разные вещи. Совсем разные вещи. Менеджмент – продвижение дел вперед. Лидерство – продвижение людей. И каждый человек обязан продвигать людей и продвигать себя. Не каждый человек обязан продвигать вещи, дела. Нет. Но каждый из вас, каждый из нас, я обязан продвигать себя и продвигать людей в жизни. Поэтому лидерство – это обязательная тема. Обязательная тема. И сегодня, к сожалению, когда люди слышат слово лидерство, они думают о технике. А лидерство совсем не техника. Лидерство – это самообразование, самосовершенствование. Вот что я хотел вам передать. И вы видите, что это можно, конечно, преподавать через Zoom, офлайн, онлайн. Нет никаких ограничений. Хорошо. Может быть, есть вопросы? Да, спасибо, Александр Кириллович, за столь познавательный и интересный доклад. Есть вопросы, да, в чате. Что вы подразумеваете под братским смирением, 7-я школа города Сухум? Что я поднимаю под братским смирением? Что вы подразумеваете под братским смирением? Да, братское смирение, сейчас вам покажу. Видите наверху? Это преданность служением. Почему мы... Вы видите, да, или нет, эту картину? Не видим. Сделайте, пожалуйста, демонстрацию экрана, если можно. Подождите. Вот здесь. Вот демонстрация. Сейчас. Братское смирение – это потому, что вы понимаете, смирение – это разные вещи. Смирение – это, видите, внизу. Фундаментальное смирение – это самопознание. Смирение – это привычка жить в истине о себе самом. Вот что нам говорят философы. Смиренный человек – это человек, который живет в истине о себе самом. Так что фундаментальное смирение – это самопознание.
Это человек, который понимает свои слабости, свои силы, который понимает свои ограничения, свои возможности, свои таланты. Это самопознание. Но это не активное смирение. Это каким-то образом пассивное. Да, это основа всей нашей жизни, потому что мы должны жить в истине о себе самом. Это начало всего. Это требует созерцательного сердца, способность созерцать, размышлять, думать о себе. Но братское смирение – это когда ты служишь другому человеку. Вот почему я добавил слово «братское». Потому что, чтобы мы поняли, что братское смирение – это вершина пирамиды. Недостаточно фундаментального смирения, недостаточно самопознания. Надо в жизни служить людям. И это служение другому человеку – это смирение. Да. Настоящее смирение – это смирение в действии. И это требует деятельного сердца. Ты служишь другому человеку, ты воспитываешь другого человека. И это братское смирение. Это не просто смирение фундаментальное, это уже братское. Ты служишь, ты развиваешь другому человеку. И я вам скажу, что я работаю с бизнесменами уже давно, и я знаю, среди бизнесменов есть люди, которые служат своим. Они делегируют полномочия, они дают экспериментировать власть своим подчиненным, они служат членам своей команды. А вот это братское смирение. Вот понимаете сейчас вот смысл братского, чтобы было понятно, что братское и фундаментальное – это разные вещи, хотя речь идет об одной только добродетели. Но у этой добродетели есть два аспекта – пассивный аспект и активный. Следующий вопрос от средней школы номер 5 города Гудаута. С какого возраста и как начать воспитывать навыки лидерства в ребенке? То есть надо с самого начала. Единственная проблема в том, что, конечно, не надо так. То, что я вам показываю, конечно, ребенку непонятно, но надо с самого начала. То есть это можно уже 16 лет. Если ребенок довольно хорошо воспитан, если у него культура есть уже минимальная, он все это понимает. Я помню, что я преподавал детям 16 лет, и они все понимали. Все понимали. Надо медленно, но они все понимают темперамент, характер, все это. Но дети, я вам скажу, вот дети, которые не могут это понять, надо очень много с ними говорить. Потому что детское воспитание в самом начале, да, это воспитание, это этика, основана на правилах. Потому что дети понимают правила, но не понимают, почему надо это делать. Да, они понимают, что не надо, мама не хочет, им не надо, но он не знает почему. Так что как только ребенок уже может понять, почему это плохо, надо ему объяснять. Так что с того времени, когда ты видишь, что ребенок может понять, почему, надо тратить много времени с ним, объясняя почему. Это начало лидерства. Начало лидерства – это почему. Почему это плохо для тебя? Почему это тебя не воспитывает? Почему это портит тебя, такой поступок? Надо объяснять ему. Надо объяснять ему, что такое человеческая природа, что такое добро и почему это привлекательно. Так что с первого момента, когда ты видишь, что у ребенка есть не только воля, то есть не только способность подчиняться правилам, но еще есть что-то здесь, которое начинается развиваться, надо очень много общаться с ребенком. Спокойно, много, чтобы он понял, это красиво быть таким. Я понимаю, почему я это делаю. Если ты это не делаешь, дети растут на основе этики правил. Они знают только правила. Сегодня либерализм, завтра большевизм. Сегодня гендеризм, завтра трансгуманизм. Им все равно, какие правила. Для них главное, чтобы были правила. Они без правил не могут ориентироваться. Так что надо начать сначала, но надо начать с любовным разговором с молодым человеком, чтобы он понял, я этого хочу. Мое достоинство этого требует. То есть язык достоинства. Понимаете? Язык достоинства. Ты так поступать не будешь не потому, что это запрещено, мой сын, а потому что ты не из тех.
кто так поступает. И ребенок, когда он это слышит, он понимает, что он человек. Я не из тех, кто так поступает. Я другой. Это не потому, что запрещено. Это потому, что это не я. Я другой. Это язык лидерства. Потому что менеджеры, они не понимают зачем. Они понимают только как. Что и как. Лидер. Главный вопрос его жизни – это почему? Почему? В чем связь между этим поступком и моей человеческой природой, моим достоинством как человека? Это самое главное. Так что с самого начала надо это делать не этими словами, которые вы сейчас видите на экранах, но другими словами, простым языком достоинства. Простым языком достоинства. Спасибо большое. Осталось буквально пара минут. Я думаю, еще один вопрос успеем ответить. Лидерами рождаются или становятся? Вопрос от Шларба Рузана. Да, лидер, конечно, не рождается. Вы видите, что есть 4 темперамента. Ты рождаешься холериком, или меланхоликом, или флегматиком, или сангвиником. Это точно. Но лидерство, поскольку это нравственное упражнение, ты становишься лидером. Это добродетели. Ты становишься лидером, когда воспитываешь в себе вот эти добродетели, эти центральные основные добродетели, о которых я говорил, 4, плюс специфичные добродетели лидера, великодушие, смирение. У нас, конечно, целая программа о том, как воспитывать в себе великодушие. Да, для молодежи это очень интересно, потому что я не знаю людей, которые не хотят быть великим. Каждый человек хочет быть великим, но надо объяснять ему, что такое величие. Величие – это внутренний рост. Величие не в том, чтобы завоевать территорию. Величие не в том, чтобы строить башни в Манхэттене для твоих коммерческих продуктов. Величие в том, чтобы строить в себе личность, которая может преодолеть, может выйти за пределы идеологии нашего современного мира. Вот что это такое лидерство. Так что это совсем не то, с чем ты рождаешься, это то, что ты строишь. И поэтому это очень интересная вещь. Очень интересно. Когда люди рождаются лидерами, это потому что они не понимают, они думают, что лидер – это холерик. А на самом деле, когда ты смотришь на историю человечества, ты видишь, что среди лидеров было очень много флегматиков, очень много сангвиников, очень много меланхоликов. И лидерство абсолютно не связано с холеризмом. Наоборот, холерики очень часто становятся диктаторами. А быть диктатором и быть лидером – это совсем разные вещи. Понимаете меня? Так что никто не рождается лидером. Человек становится лидером. Потому что лидерство – это вопрос характера. Это не вопрос темперамента биологического. Спасибо. Спасибо вам большое. Было очень интересно вас слушать. Всего вам доброго. Спасибо, Анна. Скажите, пожалуйста, дорогие слушатели, нам прерваться, вы устали или мы можем продолжить? Напишите, пожалуйста, в чате. Хорошо, продолжим нашу конференцию. И следующим выступает спикер Татьяна Викторовна Долгоненко, эксперт в области образования, педагог, магистр психологии, автор инновационных программ и многочисленных статей. Все, видео включаю свое. Здравствуйте. Нас слышно, видно? Пять минут. Здравствуйте, мы можем продолжить? Татьяна Викторовна, меня слышно?
Татьяна Викторовна, вы меня слышите? Сильва, можешь связаться? Татьяна Викторовна. Да. Здравствуйте. Меня слышно? Здравствуйте, слышно. Слышно меня? Да. Вы можете начать уже конференцию, свой доклад, вернее. Я вас уже представила, видимо, просто меня не было слышно. Хорошо. Уважаемые коллеги, добрый день. Благодарю Министерство просвещения и языковой политики Республики Абхазия за приглашение на эту конференцию. Меня зовут Татьяна Долгоненко, эксперт в области инновационного образования. И хочется поделиться с вами тем опытом, теми инновациями, теми разработками, которые мы осуществляли. Но, наверное, начну с того, что подключу сейчас презентацию и начну свой доклад. Так. Мы с вами живем в очень интересное время. Сейчас глобальные изменения происходят не только в странах, но и происходят изменения очень серьезные, в общем-то, на всей планете. И мы с вами свидетели очень таких действительно масштабных изменений, которые происходят в мире. Я думаю, что я даже не буду очень на них концентрироваться, потому что все мы это наблюдаем, все мы это видим, огромное количество информации, совершенно все меняется. Пандемия тоже, да, добавила изменения, очень внесла серьезные коррективы и в политику, и в бизнес. Я просто резюмирую и не буду сильно заострять внимание на актуальности. Скажу только, наверное, ключевые слова для чего. Для того, чтобы мы осознали, каким должно быть образование, нам нужно понимать, в каком мире мы живем и что нас вообще, какое будущее нас ждет. Потому что прежде чем вообще формировать какое-то эффективное образование, конечно, нужно такие рэперные точки для себя расставить относительно будущего. К чему нам готовить наших детей? То есть мы должны сейчас понимать, к чему нам готовить наших детей, какие изменения мы наблюдаем уже сейчас, и можем хотя бы предположить какую-то тенденцию, куда будет меняться мир. Потому что образование, вот, на мой взгляд, и я думаю, что многие со мной согласятся, это важнейшая сфера жизни человека. Я даже могу сказать, что самое важное. И это то будущее, которое находится сейчас в руках педагогов, директоров школ, министров образования, тех людей, кто причастен к этому. И нужно обязательно понимать, то есть как его выстраивать, да? А чтобы понимать, как его выстраивать, нужно понимать, какие изменения в мире идут сейчас. Сейчас происходит эволюция сознания людей. То есть люди уже достигли такого уровня интеллекта, что они могут анализировать сами себя. То есть это масштабный очень рывок произошел. То есть наше сознание таково, что мы можем анализировать наше состояние. И исходя уже из этого, люди начали понимать, что для чего мы живем, что мы хотим, чего мы хотим от жизни. И оказалось, что все, что мы делаем, да, все, ради чего мы живем, это чувствование. И любую нашу, возьмите любое наше желание, да, любое наше какое-то стремление к чему-то, это все для того, чтобы чувствовать. Достигаем мы чего-то тоже для того, чтобы чувствовать. Какие-то желания мы исполняем, тоже все для того, чтобы чувствовать. И вроде бы, казалось бы, такая очень, ну, скажем так,
с одной стороны, понятная, а с другой стороны, несколько такая эфемерная, может быть, идея, да, про чувства. Но, тем не менее, вот если каждый из нас задумывается, для чего он живет, живет, конечно, для того, чтобы чувствовать положительные чувства, радость, наслаждение, удовольствие, любовь. То есть нам хочется чувствовать вот эти чувства. И, как выясняется, вот все в мире устроено не просто так. Да? Самое большое чувство нам приносит, самую большую радость нам приносит наше творчество. То есть путь к личному счастью, вот я говорю уже, когда дипломированный специалист и практик-психолог, идет через творчество. Когда мы творим, когда мы занимаемся тем, что нам нравится, это путь к нашему счастью. И сейчас действительно мы перешли на другой этап эволюционного процесса, то есть мы от общества выживания, от общества потребления переходим к обществу раскрытия наивысшего потенциала человека. И вот здесь, как выясняется, да, чувства как раз играют самую высокую роль. Почему? Потому что сейчас это уже признано, что чувство является высшей формой интеллекта. То есть наше сознание дошло до того, что мы начали понимать, что на самом деле, когда мы чувствуем радость, когда мы чувствуем наполнение, когда мы чувствуем любовь, из этого состояния мы можем творить самые замечательные проекты. Вот это, наверное, ключевое, что мне бы хотелось, да, донести, потому что весь наш мир построен на самом деле из эго и из ума. То есть люди из эго и из ума пытаются реализовывать какие-то проекты. К сожалению, вынуждены констатировать сейчас ученые тот факт, что не привело это человечество к тому, чтобы оно стало счастливее, к тому, чтобы природа сохранялась, к тому, чтобы расцветал высший потенциал человека, да, это творческий потенциал, к тому, чтобы жизнь на Земле становилась лучше. Наоборот, сейчас вы видите, да, что происходит, пандемия, все закрывается, люди, по сути, сейчас тоже меняют свою жизнь, да, с привычных рельсов. Природа, планета наша таким образом уже дает человечеству такой сигнал, говорит, ну вот неправильной дорогой идете, нужно по-другому. Как по-другому? Только из чувств, только из того, чтобы испытывать настоящие вот эти вот чувства радости, любви. Из этого будет все получаться, все проекты будут расцветать. Из чувства любви человек никогда ничего не сделает плохого в отношении другого человека, в отношении природы и так далее. Но вот по моим, скажем так, по моей практике я могу сказать, что у многих вообще это закрыто, чувство не закрыто, потому что испытали когда-то в детстве боль, переживания какие-то и так далее. Все это можно, с этим можно поработать, и это является вообще ключевой ролью в подготовке преподавателей. Я сейчас об этом дальше скажу. И, по сути, наша жизнь сейчас, да, это процесс раскрытия нашей динамической уникальности в различных проектах. Но, опять же, человек это может только почувствовать. Из ума он никогда не придумает, как ему дальше поступать, как ему дальше жить. А когда он чувствует любовь, прежде всего, к себе, да, я буду много говорить о любви на самом деле, потому что это вообще основа педагогики, любовь. Когда он из любви идет к детям, когда он из любви придумывает занятия, когда он из любви придумает какой-то проект, это будет всегда просто замечательно и потрясающе. И могу сказать, что дети, вообще дети, если мы обратимся к ним, да, мы говорим про образование, на самом деле в них это уже все есть. Нам не нужно их развивать в этом. Если мы будем наблюдать детей, они же ведь действительно следуют за своим интересом, они следуют за своей радостью, они смело себя проявляют, они открывают что-то новое. На самом деле в детях уже все есть. И вот буду тоже часто сейчас склоняться на примере финского образования, да, которое сейчас завоевало очень большие позиции, да, лидирующие позиции в мире. Могу сказать, что как раз-таки подход таков, что в ребенке все есть. В ребенке есть его уникальность. Каждый человек уникален, каждый в своем, да. Кто-то прекрасный вдохновитель, кто-то прекрасный лидер, кто-то организатор, кто-то... В общем, у каждого ребенка это есть. И каждый ребенок чувствует, в чем себя проявить, следуя за своим интересом, следуя за своей радостью. На самом деле у детей это все прекрасно. И дети как раз-таки очень смело генерируют идеи. То есть одно из ключевых таких вот понятий, да, это генерирование идей, имеющих ценность.
Это очень важно сейчас. Вот. Как раз-таки у детей это очень так ярко на самом деле проявлено. Нам только нужно дать возможность им раскрывать свой потенциал. И для этого что нужно сделать? Конечно же, в первую очередь, что таким путем и пошла, в общем-то, финская система образования, обучить преподавателей. То есть миссия педагога сейчас меняется, миссия педагога сейчас становится другой. Обучить преподавателей не как носителей знаний, потому что знаний сейчас очень много, компьютер открываешь, очень много всего есть. Обучить педагогов совершенно по-другому мыслить, совершенно по-другому подходить к детям. И я это называю воспитать такое новое поколение, да, что ли, преподавателей, как эффективных наблюдателей раскрытия уникальных талантов людей, уникальных талантов детей. Да. Сейчас вот мы живем с вами в такое время, что, по сути, система образования должна работать на нескольких уровнях. Нужно и детей обучать, нужно и педагогов обучать, нужно обучать тех, кто обучает преподавателей. То есть, по идее, это должен быть такой вот комплексный подход. В чем, как я вижу, заключается миссия современного педагога? То есть его основная реперная точка – это видеть потенциал, видеть таланты ребенка. Что самое главное здесь? Здесь самое главное – заинтересованность педагога, его желание увидеть. Вот если у педагога есть желание, если он идет к детям с позиции не самоутверждаться за счет детей, а с позиции увидеть ту уникальность, которая в нем уже есть, не надо в детях ничего не формировать, не корректировать их не нужно. В них уже все заложено, как в зернышках, да, которые потом вырастают в дерево. Вот в детях то же самое все есть. Нам только нужно направить туда фокус внимания, подмечать эти таланты, то есть быть, чтобы у нас были открыты глаза, уши, чтобы мы это все видели, слышали, видели детские проявления, видели ту ценность, которая есть в каждом ребенке, обязательно детей обращать на это внимание, научить их ценить свои таланты. И здесь самая главная методика, да, вот часто спрашивают преподаватели, на что опираться, да, то есть какая методика основная? Основная, конечно, это проекты. То есть если наша с вами задача раскрывать себя, свой наивысший творческий потенциал в проектной деятельности, то как раз в идеале это было бы здорово очень в школе. Ведь мы, по сути, взрослые вырастаем, чем занимаемся? Мы занимаемся какими-то проектами. Мы что-то придумываем, организуем и так далее. Но у нас часто нет на это навыков нужных. И вот как раз-таки в школах, в детском возрасте можно уже вот эти навыки прокачивать. То есть если за основу взять проектную деятельность, сейчас это уже развивается, сейчас это уже идет. Здесь просто вот ключевой момент, что было бы здорово подключить преподавателей, чтобы они с определенной позиции даже в проектах детских участвовали. Ребенок прокачает эти навыки в школе, он уже в жизнь выходит, знает, в чем он ценен, что у него лучше всего получается. Лидер он, организатор он, исполнитель он, отвечает он за техническую часть проекта. Может быть, он человек, который постоянно какие-то идеи генерирует, да? Творческая, креативная часть проекта. Дети себя в разном попробовали, в этих проектах поучаствовали, у них есть навыки, у них есть умение применять знания, да? Тоже очень часто спрашивают, а как же знания? Со знаниями все в порядке, просто знания не просто эфемерно учим, а применяем их в проектах конкретных. Знаний из разных областей. То есть дети, конечно, им сложно запоминать какие-то эфемерные знания, просто учить геометрию, да? А когда они знают, как ее применить, она становится интересной. Вот это мы и наблюдали, да, в наших практических, на наших площадках, проектах. Дети все это знают, они себя изучают, они себя пробуют, они выходят готовые к жизни. Самое главное, что они поняли себя. Самое главное, что нужно человеку. Понять себя, что ему интересно, начать это проявлять, заниматься любимым творчеством, тогда будет он чувствовать настоящее счастье. И здесь, конечно, важен преподаватель. Преподаватель, для которого вот идея работы с детьми тоже такой же любимый творческий процесс, чтобы каждое занятие было шедевром.
чтобы каждое занятие было не просто так галочки поставить, да, а чтобы действительно и педагог на этих занятиях раскрывался, и чтобы каждое занятие было шедевром для детей, чтобы у них было поле для их деятельности, для их творчества, для раскрытия. Тогда я могу сказать, что масса социальных проблем уходит, потому что когда ребенок в интересе, когда у него есть желание этим всем заниматься, когда у него горят глаза, что называется, да, он не будет смотреть ни в сторону какого-то асоциального поведения, да, он будет увлечен своей деятельностью, ему будет нравиться, он будет с удовольствием учиться. Как правило, даже дети, допустим, увлеченные какими-то проектами, они и другие дисциплины подтягивают. То есть я думаю, что можно это совместить даже сейчас вот в переходном этапе со школьной программой, просто вот подавать ее через проекты. И тогда уже выходят взрослые, готовые, скажем так, к жизни. То есть он уже будет себя чувствовать, себя понимать, он уже себя попробовал. И здесь очень важно, ключевой момент, да, опять же сошлюсь на финскую систему образования, в которой я проработала очень много лет, и сейчас, по сути, являюсь, ну, в том числе и экспертом, который вносит, скажем так, необходимые изменения, да, вот в учебные процессы с точки зрения и практики вот в финской системе. Обучение преподавателей ключевую роль играет. Обучение преподавателей как эффективных наблюдателей. Что это под собой подразумевает? Обучиться нужно принципам эффективного образования. По-другому немножечко подходить к этому процессу. Мы привыкли как? Учитель несет знания и инструктирует ребенка. Здесь все меняется с ног на голову или наоборот, становится с головы на ноги. Да? Здесь самое главное что? Не инструктировать детей, а вытаскивать, наоборот, из них, да, что они интересного могут придумать. То есть не шаблонировать их, не инструктировать, а позволить развиваться творчеству и креативности. Тогда не нужна будет никакая мотивация для детей. Детям будет интересно, они будут увлечены любимой темой. Может быть, как-то посмотреть по-другому на систему оценок и систему сравнения. То есть это, конечно, очень сильно мешает в жизни, когда есть конкуренция, есть сравнение между детьми. Если каждый ребенок уникален, нет абсолютно никакого смысла в сравнении. Каждый ребенок уникален, нужно найти в чем. Нет конкуренции, нет сравнения, есть сотворчество, сорадование, вместе выполнение каких-то проектов. И дети, кстати говоря, в этом плане очень классно все эти идеи подхватывают. Почему? Потому что когда им объясняешь, что от вашего наблюдения за другими людьми зависит то, как они себя раскрывают, как они проявляют, дети с большой радостью смотрят друг на друга, и в группах, вот в таких, да, небольших, до 6 человек, они действительно, когда им рассказываешь такую идею, что очень важен взгляд человека на другого. То есть если мы с любовью смотрим и видим, как человек что-то интересное сейчас придумает, и действительно у него это получается, дети смотрят это как на чудо, им очень нравится этот процесс, они подхватывают, они перестают друг с другом конкурировать, они начинают смотреть друг на друга как на сотворцов в этом процессе. И самое главное, что здесь формируется, это самосознание человека. То есть мы шаблонируем, сравниваем, оцениваем. То есть вырастает какой взрослый, который ориентируется на мнение других, да, привык слушать авторитеты, то есть не имеет собственного мнения, зависит от оценок, находится в конкуренции. Это очень много энергии туда у человека уходит. Если человек в другой среде развивается, в другой среде вырастает, у него развивается самосознание. То есть он сконцентрирован на себе, на своем развитии. Других он видит как помощников в этом процессе, потому что интересно вместе же, да, играть и что-то создавать, что-то интересное делать. Он уже не тратит время в погоне за лидерами и не с гордыней относится к аутсайдерам. То есть он чувствует себя полноценной, самодостаточной личностью, он в коннекте с самим собой, он чувствует, чем он хочет заниматься, что ему приносит максимальную радость, с большой любовью вкладывается в этот проект.
И дети, надо сказать, вот у таких преподавателей совершенно очень такие интересные идеи выдают. Вот, например, на одном из уроков у нас ребенок такую идею подал, что придумал плавающую ферму. Сначала мы так отнеслись немножко скептически к этому, сказали, ну как ферма может быть на воде, да? А оказывается, когда мы начали потом смотреть и гуглить, это действительно очень интересная идея, потому что топливо будет, да, прогнозирует сейчас автопромышленный комплекс, что топливо будет вырабатываться из водорослей, и водоросли будут очень активно использовать для питания человека, да, то есть сейчас ищут такие пути, чтобы максимально снизить нагрузку на экологию. И вот ребенок подал такую идею, то есть сначала мы так скептически отнеслись, но посмотрели, идея-то, которая опережает время, и у детей это действительно так. И многие сейчас, кстати говоря, пользуются этим. Многие такие, скажем, ну вот мы участвовали тоже в конкурсе, которое проводила швейцарская компания объединения создания воздухоплавательных аппаратов. То есть они прямо вот делают запрос такой к детям, чтобы дети придумали. Правильно, потому что у детей не шаблонирован мозг, у них нет представления о том, как все должно быть, а значит, они открыты новому. Значит, они могут создать что-то новое. И вот задача педагогов как можно меньше шаблонов навешивать на детей, чтобы они были вот в этом творческом активном процессе, в этом активном поиске. Это очень интересно. И дети выдают действительно идеи очень классные. И поскольку у детей нет вот чувства эгоизма, да, у них они не из ума, а именно из чувств живут. Ведь дети, они действительно импульсивные, они вот в этой радости, в этом удивлении от жизни находятся. Вот такие к ним приходят классные идеи. И если детские идеи воплощать в жизнь, я думаю, что жизнь на Земле будет меняться, конечно. Вот. Если детям позволить быть тем, кем они являются, кем они создателем, что в них заложено, да, та Божья искра, можно назвать, да, которая в них есть, то это будет очень интересно. Мне вот очень интересно посмотреть, как будут воплощаться эти проекты детские, потому что это было бы, конечно, очень здорово. И жизнь будет меняться, экология будет меняться. Я думаю, что наш образ жизни будет меняться. То есть жить не для чувств, да, не потребление, не вытягивание этих ресурсов, да, отовсюду, от природы, от людей, а наоборот, жить из чувств и делать все для людей, для природы, для нашей земли, для нашей жизни, чтобы все прекрасно себя чувствовали. И вот в этом большую роль играет, конечно, система образования. Вот я как могу везде выступаю на различных форумах, на различных мероприятиях, занимаюсь обучением целых групп директоров и обучением целых коллективов школ, чтобы можно было это все внедрять. И даже, вы знаете, даже обычные школы, классические государственные школы берут за основу вот эту концепцию и начинают ее внедрять. Это очень здорово, конечно. Я думаю, что сейчас этот процесс будет просто вот с большой скоростью развиваться. Что еще нам нужно современному преподавателю, да, кроме вот, то есть есть, скажем так, основы концепции, на курсах я знакомлю более подробно, да, с этим. Там очень много позиций, немножечко или даже не немножко, очень серьезно меняется сознание преподавателей. Это самое главное, то есть другие основы. Но это только начало, это только основы. Да, что самое главное? Самая главная позиция, что каждый ребенок уникален, желать увидеть талант. Фокус внимания направить не на ошибки детей, не на то, что они делают неправильно, а именно фокус внимания направить, а как ребенок раскроется, а какую интересную идею он подаст, а что вот у него сейчас, что интересно у него сейчас получится. Когда преподаватель находится вот в такой позиции, то дети удивляют, просто вот поражают. И тоже ключевой момент, который мы используем, да, в нашей практике, я делюсь с преподавателями,
дети, по сути, поведение детей, реакции детей, об этом сейчас говорят и пишут все психологи детские и так далее, и не только детские, это отражение сознания педагога. То есть если педагог находится в состоянии сознания чистом, если там любовь, если там радость, если там действительно искренний интерес к детям, с детьми все хорошо. Если дети начинают что-то отклоняться, да, вот от нормального поведения, здесь дело не в детях, дело в педагогах. То есть нужно разбираться с преподавателем, что дети показывают, что они транслируют, что отражают. И здесь мы используем, да, знания из области квантовой физики, да, наблюдатель творит реальность. В лучших традициях детской психологии, детской педагогии, да, Выгодский, еще Лев Семенович Выгодский, которого вы все прекрасно знаете, он как раз-таки из разных наук применял знания в области педагогики, и это правильно, потому что нет какой-то отдельной науки, есть синтез разных наук. Вот мы, например, используем знания в области квантовой физики в преподавании, то есть сознание, как чистое сознание преподавателя. Что это значит? Это значит, что у преподавателя нет программ, шаблонов, страхов, обид, каких-то переживаний. И здесь на первое место выходит, конечно, работа с сознанием преподавателя и психологическая подготовка педагога. То есть чтобы он приходил к детям, чтобы у него там не было в голове очень много наводнено разного, каких-то переживаний, страхов, тревог, эго и так далее, чтобы он приходил к детям действительно из чувства, только из чувства любви. С этим нужно разбираться. Это хорошо и для преподавателя, преподаватель счастлив, творит в свое удовольствие. Это очень здорово и для детей. То есть такой преподаватель, когда приходит, совершенно невероятные результаты, даже несмотря на какую-то наследственность у детей и так далее. Такие тоже проводились исследования в мире, когда преподаватель из состояния любви наблюдал детей, и дети все выросли успешными, раскрыли свои таланты и так далее. И, конечно, здесь еще один такой ключевой момент, уже более практический, изучение мировых инноваций. На самом деле эффективных методик очень много. Вот очень часто приезжали преподаватели в Финляндию на курсы, спрашивали, дайте нам, пожалуйста, методику. На самом деле методик очень много, и они все классные, они все правильные, они все интересные, они все работают у преподавателей. Но смысл не в том, чтобы их изучать, их очень много. Вот я являюсь официальным амбассадором организации 100, которая как раз-таки собрала и сейчас продолжает собирать лучшие инновации со всего мира, о лучших школах со всего мира рассказывает. Этих инноваций очень много. Здесь, наверное, самая главная задача преподавателя и на курсах, что я обычно говорю, просто познакомиться с этими инновациями для того, чтобы раскачать свой творческий поток, свой творческий процесс. Потому что смысл не в том, чтобы их все запомнить и применять, а смысл в том, что преподаватель из чувства любви, заинтересованности, радости от творческого процесса сам придумывает эти инновации. И, кстати говоря, одна из инноваций – это действительно воспитание в человеке, в подрастающем ребенке вот этого чувства любви. Очень много сейчас инноваций, которые настроены на чувства. Это, например, по-моему, сейчас не скажу, возможно, это американская тоже инновация, которая или из Америки, или из Южной Америки, из Мексики, из Бразилии пришла. Когда маленького ребенка, малыша, да, запускают в группу, просят детей, кто постарше, ну такая очень, очень там креативная на самом деле идея, когда педагогов знакомлю на курсах, они удивляются. Запускают малыша, там, которому несколько месяцев, он начинает просто двигаться и просит детей почувствовать, а что хочет малыш, а какое у него сейчас настроение. Человеколюбие это воспитывает, может быть, так это сказать. Опора на чувствование, потому что вот зашли в никуда мы из нашего эго, из нашего ума. Нужно вернуться и вспомнить о том, что у человека есть душа, есть чувство, и ключевую роль играет в этом образовании. Все, мы уже воспитали из ума людей, которые построили тот мир, который сейчас рушится. Надо немножко по-другому. Вот, я не знаю, согласитесь вы со мной или нет, но я вот так вот чувствую. И знакомство с этими мировыми инновациями тоже очень важно для того, чтобы вдохновить преподавателей, для того, чтобы
Они увидели, насколько сейчас разные школы, насколько сейчас разные подходы, насколько много всего интересного происходит. Вот. И вдохновившись этими идеями, начали придумывать свои, опять же, из состояния радости, любви, потому что без этих основ никуда дальше не сдвинуться в образовательном процессе. И ключевое – это, конечно, вот воспитание педагогов, обучение преподавателей мыслить и работать по-новому. Может быть, эти преподаватели и не на своем месте находятся. Такое тоже бывает. Вот. Открывают что-то новое для себя, и это тоже хорошо, но самое главное, чтобы был этот процесс вот таким вот наполненным, интересным. Как я вижу, как можно реализовать эту концепцию? Я вижу, что нужно обучить такой костяк хороших методистов, да, вот этому новому подходу. Обучить дальше. Эти методисты бы обучали уже педагогов, которые, можно сразу, да, методисты, которые продолжат обучение, обучить преподавателей из школ, кто заинтересован в реализации, и открыть просто такие, попробовать открыть такие инновационные классы, например, для начала, и посмотреть, как будут развиваться события. Вот, посмотреть, как это будет. У нас получилось, мы попробовали, подготовили преподавателя, где-то в течение месяца этим занимались, посмотрели, что в течение 2 месяцев дети уже начали генерировать идеи, ну, на уровне таких очень-очень интересных. Посмотреть, как будут работать вот эти вот инновационные классы. Эти инновационные классы станут источниками распространения инноваций уже на другие классы школы. Вот я так вижу. И можно постепенно заполнить, да, вот всю, скажем так, инфраструктуру уже образовательную. И наблюдать результаты, распространять этот опыт можно попробовать. И я вижу сейчас, что школы на самом деле должны стать такими акселераторами, такими, ну, слово инкубатор не очень хорошее, такими, ну, пусть будет даже инкубаторы, бизнес-идей. То есть, по идее, школа – это такое огромное количество интереснейших идей, которые рождены детьми при поддержке, при модерировании процесса всех взрослыми людьми. И, естественно, коннект с венчурными инвесторами, с инвестиционными фондами был бы просто отлично. То есть ребенок приходит из школы, у него уже выходит из школы, да, у него уже готовая идея, он уже заключает контракт, он уже трудоустроен, он развивает в этом. Может быть, даже инвестиционные фонды, венчурные инвесторы были бы заинтересованы в развитии каких-то своих проектов. Тоже детям можно закидывать идеи для того, чтобы их развивать. И по идее, конечно, если бы это удалось осуществить, школа такой, как база данных интересных идей, интересных проектов уже в коннекте с бизнесом, это было бы очень здорово и для детей, и для взрослых, и для инвестиционных фондов, потому что сейчас все нуждаются в интересных идеях, а эти интересные идеи, они вот как раз-таки у детей. И тогда, я думаю, что было бы очень замечательным наше образование. Дети были бы готовы к будущей жизни, они были бы в творческом процессе, ушли бы очень многие социальные проблемы, как я вижу, потому что все социальные проблемы только от того, что не пристроены дети, да, или их всю жизнь учили так, а они сопротивляются, они хотят как-то по-другому. И очень много вопросов, как я вижу, такая концепция снимает. Вот, об этом я хотела рассказать, и ключевую роль, повторюсь, в реализации несет обучение педагогов, обучение ключевых, скажем так, методистов, и дальше уже распространение этого опыта, посмотреть, как это будет на практике, очень хочется на самом деле. Возможно, Республика Абхазия будет впереди. Но на самом деле, конечно, реализация идет в той или иной степени.
пока, может быть, точечно в каких-то отдельных образовательных учреждениях, которые мы тоже объединяем, которые реализуют эту концепцию. Так или иначе идет в разных странах. Финляндия здесь на первом месте выступает, да, страна и по уровню счастья заняла первое место уже 4-й год подряд, и по уровню образования тоже занимает первые места. То есть самый главный фокус, что каждый ребенок уникален, и ключевую роль играют преподаватели, подготовка педагогов. Вот эти две такие рэперные точки позволили стране, в общем, не претендуя на первые места, все-таки выйти в лидеры по образованию, и сейчас они распространяют опыт по всему миру. Вот этим хотелось поделиться. Буду рада вопросам и комментариям, уважаемые коллеги. Спасибо вам, Татьяна Викторовна. Очень было интересно вас слушать. Спасибо за доклад. Такой вопрос к вам. Скажите, пожалуйста, как вы считаете, вот с какого возраста правильнее всего отправлять ребенка в школу? Вот разработана у меня тоже, да, инновационная школа, то есть модель инновационной школы. И там есть и дошкольное звено, и школьное звено. Вот как я вижу, что все-таки нужно это объединять. Пусть это будет, может быть, отдельно, да, по инфраструктуре, но чтобы это было последовательное образование, то есть и дошкольное образование, и школьное образование. Потому что сейчас очень по-разному все это бывает. И я говорю, что дети и в 6 лет заключают, уже генерируют интересные идеи, в 8 лет заключают договор. Вот девочка, у меня одна ученица заключила контракт со шведской киностудией, то есть она написала сценарий, вернее, она написала сказки, по которым будет выпущен мультипликационный фильм. То есть мы не знаем, когда дети придумают идею, какой это будет возраст. 4, ну, я думаю, что от 3-4 уже школьный процесс, чтобы начался. Вот это даже не школьный, а процесс наблюдения за ребенком, да, как дошкольное обучение. Но чтобы это было в общем контексте, чтобы это было непрерывное обучение, не так, что отдельно дошкольное, отдельно школьное. То есть уже с мамами в 2-3 года, с 4 лет уже дети самостоятельно, и уже с 5-6 лет дети уже генерируют очень классные идеи. Здесь, скорее всего, не на возраст нужно опираться, а на развитие ребенка, на сознание ребенка. Потому что есть у меня такие дети, которые в 4 года, я абсолютно говорю это без шуток, действительно так и есть. То есть есть мои ученики, которые в 4 года знают 4 языка, освоили математику, даже таблицу умножения. То есть для них вся программа начальной школы в 4 года пройдена. Вот. Очень интересующиеся, читающие энциклопедии и так далее. Хотя задачи такой не стояла, но вот когда подхватывают идеи взрослые, родители, когда педагог так смотрит на ребенка, когда родитель так смотрит на ребенка, 4 года, пожалуйста, начальная школа уже освоена, мама звонит, говорит, что я не знаю, что ему давать по математике, потому что все, он уже умножение, деление, сложение, вычитание, все прошел, и каждый день у него разные интересы у этого ребенка, и он интересуется и языками, и на следующий у него там, следующий день у него интерес поэзия, потом он интересуется биологией. Здесь не возраст, здесь именно вот следовать за интересом ребенка, нужно быть вот в этом процессе с ним. И образование, вот, на мой взгляд, должно быть вот таким непрерывным. Может быть, даже не нужны будут университеты, потому что, как правило, к 16 годам дети уже свои проекты могут уже осознать и начать уже эти проекты внедрять. Вот, поэтому здесь вопрос не в возрасте, а именно в том, что ребенок, допустим, все осознал, все понял и, значит, всех благодарит, говорит, я понял, как мне дальше жить, чем заниматься, благодарю за все навыки, за все, что мне дали вы, уважаемые преподаватели, и идет уже в жизнь. В идеале уже в коннекте с инвестиционным фондом, с венчурным инвестором. Это было бы вообще просто замечательно. Следующий вопрос к вам. Да. Как должна измениться подготовка педагогических кадров? Как будет обеспечиваться мотивация учителей и учащихся
Вопрос от Шазины Микадзе. Благодарю тоже за вопрос, но, как я уже сказала, да, вот очень хочется, конечно, чтобы мотивация учителей была не только, скажем так, на своем энтузиазме, потому что сейчас это делают энтузиасты, люди, которые увлечены своей работой, своей деятельностью. Очень бы хотелось, чтобы государство поддерживало преподавателей, и была бы такая же система, как в Финляндии, то есть очень много ресурсов направляется на систему образования, и педагоги, преподаватель в Финляндии – одна из самых высокооплачиваемых профессий. Могу сказать, что на сегодняшний день это педагоги-энтузиасты, которым нравится этим заниматься, открывают частные школы, находят инвесторов, которые помогают, частных инвесторов. Разные на самом деле есть пути. Самое главное, чтобы это внедрялось. Конечно, бы хотелось достойной оплаты труда, и чтобы преподаватель чувствовал себя по-настоящему человеком в этой системе, не просто человеком, а социально значимым. Самым важным, повторюсь, вот на мой взгляд, самый важный человек в инфраструктуре государства – это преподаватель. Вот. И что касается детей, мотивации детей не нужно мотивировать. Мотивация – это искусственная, на самом деле, созданная вещь. Когда ребенку интересно, вот наши дети готовили проект, ни много ни мало отправили в проект в НАСА, дети были увлечены идеей. Дети были и на онлайн, и офлайн, они вместе объединялись. Они сами находили приложения, даже преподаватели не знали, что есть такие варианты, например, демонстрации, представления, создания презентаций. Дети сейчас очень быстро все это находят, ориентируются хорошо, они в приложениях, в цифровых вот этих всех моментах, которые есть, да. Их не нужно мотивировать, когда они увлечены, у них все очень классно, быстро, здорово получается. Здесь нужно найти вот именно интерес ребенка в чем он. И тогда все отлично складывается, и изучают они и дисциплины разные через применение в конкретном проекте, и сами находят приложения гораздо быстрее, чем преподаватели, это уже практика показала. Спасибо за ответ. Следующий вопрос. В Финляндии в школах ставят оценки? Проводят ли экзамены? Спрашивает Ванда Ачба. В Финляндии в школах оценки до 7 класса не ставят, то есть оценки на уровне такой вот, скажем так, на уровне хорошо-плохо, вернее даже так, хорошо, очень хорошо и нужно постараться, вот так. Такая, скорее, вот больше оценка словом, да, стараются не концентрироваться на этом ни преподаватели, ни тем более подсаживать на это детей. Дальше идет оценочная система, бальная, 10-бальная система с 7 по 9 класс, но оценки ставятся для педагога, для того, чтобы он понял, в какой сейчас стадии находятся дети, и мог скорректировать свой учебный процесс. То есть отметки, по сути, ставит преподаватель сам себе. Просто понять, насколько дети усвоили материал. Оценки обговариваются с детьми, оценки знают только ученик, учитель и родитель, то есть они не афишируются. Отметки именно вот больше для того, чтобы преподавателю сориентироваться, ребенку сориентироваться, но все много раз повторяют, что отметки не самое главное, и если посещать родительские собрания, проводятся обычно тет-а-тет, учитель, родитель, ребенок, на общешкольных собраниях, на классных собраниях ничего не говорят про достижения отдельного ученика, то есть это остается между учителем и учеником. Этот информационный канал, он не распространяется на другие. И самое главное, опять же, те вопросы, которые задают учитель на собраниях, да, вот таких вот, спрашивать, насколько ребенку комфортно в школе, насколько ему нравится, есть ли у него друзья, потому что все понимают, если у ребенка все хорошо, если у него все в порядке с его психоэмоциональным состоянием, с его, если он находится в состоянии радости и счастья, у него все будет получаться. То есть фокус на чувствовании. Вот. Ну и по сути мы живем тоже для того, чтобы чувствовать и... Понятно, спасибо за ответ. Было очень интересно, еще раз повторюсь. Всего доброго. Да, благодарю за приглашение. Всего доброго, до свидания. До свидания.
А теперь выступает спикер Артем Анатольевич Забалуев. Парный семейный психолог, психоаналитик, аналитический психолог, песочный терапевт, педагог, руководитель секции семейной терапии и консультирования, директор школы детского развития «Дошколята», директор психологического центра «Академия семьи», автор книг «365 вопросов для родителей» или «Курс выживания в семье и счастье внутри». 20 способов вырастить счастливого и здорового ребенка. Добрый день, уважаемые коллеги. Видно ли меня? Слышно ли меня? Вас слышно. Хорошо. Я сейчас попробую запустить презентацию. Все хорошо. На полный экран. Надеюсь, у меня получится запустить на полный экран. Ну, что тут такое происходит, пока не могу понять. Ну, вам видно, наверное, да? Да, видно, все надеюсь. Надеюсь, так и будет. Сейчас я сделаю третью попытку по поводу все-таки... полный получился, да? Тоже получилось. Хорошо. Ну, когда мы с вами движемся, надеюсь, у нас презентация будет показана хорошо. Информация все видно, все хорошо. Хорошо. Я выступаю уже второй раз на этой конференции. Рад, что наше взаимодействие между Россией и Абхазией складывается достаточно профессионально, интересно, творчески. Но вот сегодня я представляю доклад, который называется «Песочная терапия в работе с социальными и семейными проблемами». Конечно, за 30 минут я не смогу полностью рассказать, как работает песочный терапевт и что, какие основные процессы происходят в психике человека. Но, тем не менее, основные какие-то такие параметры, через которые я попробую передать вам свою любовь к этой деятельности, любовь, интерес, желание работы в песочной терапии. Надеюсь, я постараюсь вас заинтриговать чем-то и даже дать возможность что-то такое прочувствовать. Ну, вот это моя книжка, она вышла в 2020 году. «Счастье внутри, как вырастить здорового ребенка». Там есть 20 способов описания тех или иных процессов, происходящих в семейной структуре. Если у кого-то желание есть, ее тоже можно в интернете найти, заказать и сделать. Ну и сегодня я бы хотел говорить о неком таком свободном и защищенном пространстве работе с детьми в песочной терапии. Но поскольку мы все работаем в дошкольных учебных заведениях, или в школах, или вообще образовательных каких-то институтах, да, то в любом случае это будет, конечно, связано больше сегодня работа именно с детскими и подростковыми такими ситуациями. Да? Но, тем не менее, ко мне приходят в терапию песочную чаще всего. Это люди от 3,5 лет до примерно до 60. То есть разрыв достаточно большой возрастной. Да, и для всех найдется здесь свое, соответственно, место. Мое знакомство с песочной терапией началось примерно лет 7-8 назад. И сначала это было в Петербурге знакомство на конференциях песочных терапевтов. Затем это все пошло в более такой усложненный вариант, где я знакомился уже в Израиле с песочной терапией. И это, наверное, очень символично было, где индианские песочные терапевты преподавали работу с детьми онкозаболеваниями, с детьми, которые пережили очень серьезные травматические события. Сами понимаете, Израиль, Палестина находится рядом, и там, естественно, разные такие военные события происходили, где было всем, но очень сложно выживать. Ну и в то же время там нам рассказывают такие сложные случаи терапевтические в работе песочной терапии с пострадавшими детьми или взрослыми. Ну и сегодня я бы хотел говорить о самой песочной терапии. Несколько слайдов я приготовил. И, надеюсь, вы также будете, наверное, хорошо и, скажем так, с интересом в дальнейшем, может быть, даже кто-то станет работать в этом направлении. Говоря о свободном и защищенном пространстве в работе, я тут подразумеваю нечто следующее, что человек, который приходит к нам в кабинет песочного терапевта, семейного терапевта, у человека есть возможность свободно выражать свои чувства, и эмоции, переживания, фантазии. И здесь я работаю в недирективном таком методе, когда наши клиенты могут делать свободно все, что им захочется в песочной терапии. Это наливать воду, это раскладывать какие-то фигурки, причем не по заданной мною теме, а потому, что человек сам хочет сделать. То есть то, что в нем есть внутри, то, что он может выразить свободно.
и безопасно для него в песочницу, как в некую психику, спроецировав бессознательные процессы на песочнице, в которых есть, соответственно, песок. А песок это для меня и для наших клиентов это прежде всего часть нашего материнского какого-то аспекта, да, и в то же время, ну, как мать сырая земля, и в то же время это некие процессы, такие пластические процессы, мягкие, сыпучие, из которых можно что-то строить, рельефы и так далее, которые можно раздвигать, докапываться до чего-то, то есть погружаясь в еще более глубинные слои своей психики. Говоря о защищенном пространстве, здесь, наверное, все-таки идет речь о том, что, несмотря на то, что человек может делать все, что хочет, существует все-таки правила, да, чтобы это все-таки безопасно было для него, для меня. Это означает, что никто не зайдет в кабинет, никто нам не помешает в работе, никто меня не отвлечет каким-то там звонком и так далее. Да? И, естественно, это создается ощущение, что человек может делать все, что он хочет, не боясь того, что кто-то постучится в дверь, и потом его мама там, или папа подойдет и скажет, а что делал мой ребенок в песочнице. Существуют некие такие этические нормы, да, ну, к которым я, естественно, придерживаюсь. Это международные нормы, стандарты международные, в которых мы работаем. Естественно, не рассказывается, что делает клиент ни для кого, ни мамы, там, ни бабушки, ни дедушки, ни сестры. Мы можем говорить только о тех динамиках, которые происходят в работе с нашим клиентом. Что же песочная терапия предполагает? Она, естественно, предполагает игру с песком, и поэтому мы прежде всего называем все-таки не фигурками песочными терапевтами, да? Несмотря на то, что у меня в кабинете около 3500 фигур, вот, мы все-таки говорим, что мы песочные терапевты. И, соответственно, строим работу, прежде всего, наблюдаем за работой с песком, с теми процессами, которые человек делает что-то своими руками вот в этом пространстве. И, конечно, есть миниатюрные фигурки. Чем больше фигурок, тем больше возможностей нам увидеть те процессы, с которыми человек сталкивается. И, естественно, поскольку мы говорим о недирективном методе работы, мы предполагаем, что человек сам может взять все, что он хочет с полок, да, с различных шкафчиков там, и так далее, вот, и поставить туда, куда он хочет. Никаких намеков, никаких троганий руками фигурок клиента, естественно, с нашей стороны нет. Но я говорю больше все-таки о таком направлении, как юнгианская песочная терапия. То есть мы не говорим сейчас о неоюнгианцах, мы сейчас не говорим о педагогической песочнице и так далее, где могут другие какие-то процессы возникать. Я говорю о классическом методе юнгианской песочной терапии. И вот она позволяет как раз эта форма работы активизировать фантазию, выразить возникающие при этом образы средствами художественной экспрессии. Многие дети боятся рисовать, многие взрослые не умеют это делать, для них может это быть большим стрессом. Поэтому фигурки – это те возможности, которые заменяют формат 2D образом вот этих 3D объемных фигурок, и фигурки эти выстраиваются на поле, да, на песочном поле. В процессе такого диалога со своим внутренним миром человек, наш клиент, получает возможность представить те самые психические образы, которые возникают внутри, глубоко в бессознательном, и вытащить их на поверхность, спроецировать их в такой конкретной форме. Да? Следующий слайд. Вот такие песочницы. У меня они сейчас прямоугольные, такие, чтобы ту песочницу, где есть возможность налить воду, песочница не протекала. Здесь определенные стандарты существуют. Ну, фотография выполнены старые достаточно, да, на самом деле они сейчас у меня прямоугольные, индианские. И вот две песочницы, одна с мокрым песком, другая с сухим песком, позволяет возможность работать как в одной, так и в двух песочницах. Некоторые, конечно, коллеги, психологи могут спросить, не возникает ли какого-то расщепления, если человек начинает работать в двух песочницах. Нет, расщепления не возникает. Возникает интересный процесс, когда человек может не уложиться в одну песочницу, то есть не до конца, скажем так, сконтейнировать все эти процессы, которые его переполняют. И, естественно, у него может появиться и другой мир, другое пространство. Иногда очень наблюдать интересно, когда на одном, например, песочном подносе ребенок может или клиент сформировать какой-то западный материал, ну, условно говоря, людей или образы, или церковные изображения из западной религии, да, например, из западного мира, а с правой стороны может быть совершенно противоположное, какой-то восточный мир, юго-восточный, Япония, Азия, юго-восточная, Китай, Вьетнам и так далее.
И вот видно, что есть какое-то очень интересное сочетание двух процессов, происходящих в психике. Или наоборот, на одном поле это может быть территория войны, битвы какой-то, да, сражений, а на другом поле это может быть уже мирное время, некая такая трансформация, происходящая в данный момент. В данный момент имеется в виду в процессе песочной терапии, то есть в процессе нашей какой-то сессии. Почему песочная терапия? Ну, не все могут люди рассказывать о себе и свободно ассоциировать. И бывает так, что некоторые люди испытывают трудности словесного выражения своих каких-то чувств, фантазий и так далее. Им невозможно в некоторых случаях даже подобрать какие-то слова. Даже, например, если у человека алекситимия, да, тогда он не может выразить словами свои чувства. И вот тогда, чтобы описать то, что происходит с ним и с внутренними своими процессами, возможно как раз вот решение таких проблем путем выкладывания на песочную терапию, песочные подносы, как раз вот этих фигурок, которые позволяют увидеть те или иные аспекты. Ну вот, например, такие фигурки могут быть, да, в песочной терапии, я показываю, да, ну, я еще вам покажу свои шкафчики, полки, где вы тоже увидите что-то любопытное. Благодаря игре с песком и водой, протекающей в пространстве, выкрашенного изнутри в голубой цвет подноса, человек переживает некий такой примордиальный психический опыт, имеется в виду самый древний опыт, да, то есть самый такой первичный опыт. Миниатюрные фигурки, ну, они примерно от там, 2 до, примерно, до 30 сантиметров могут быть, да, представляют как элементы естественного природного окружения. Ну, это может быть горы, озера, вулканы, водопады и так далее. Так атрибуты различных культур, в том числе пагоды различные, церкви, соборы, монастыри и так далее, мифологические персонажи. У меня очень много, например, различных богов, да, из мифов, из легенд и так далее. И это все способствует такой актуализации врожденного психического опыта, его сознавания, а также проявлению исцеляющих эффектов, связанных с теми или иными образами. Вот эта цитата, она взята из книжки Ленор Штейнферд, индианского песочного терапевта. Она приезжала там неоднократно в Россию, в Москву, например, в частности, вот, 2 года назад была. И ее книжка есть «Индианская песочная психотерапия». Очень интересно читается, очень любопытно. И сама Штейнферд, несмотря на то, что она песочный терапевт, она еще и арт-терапевт. И в то же время она занимается изготовлением различных гончарных поделок, куколок и так далее. И такая интересная такая Диметра, да, которая может сделать что-то своими руками. И очень интересно ее слушать. Большой, конечно, ее опыт, который она нам передает. Ну, если вы, наверное, догадались, это непростая фотография. А на самом деле это песок, горсть песка небольшая, да, которая увеличена примерно 250 раз специальным 3D-микроскопом. И мы вот видим, что здесь нет ни одной одинаковой частицы песка. Здесь все частички абсолютно разные. Точно так же, как мы все разные с вами, да? Точно так же, как разные у нас отпечатки пальцев на наших руках. И так же, как у всех, у нас своя абсолютно определенная психика, свой жизненный опыт разнообразный. И мы чем-то похожи друг на друга, а чем-то мы, естественно, отличаемся. Вот такая замечательная картина. Если сейчас будут слайды с фотографиями моей работы моих клиентов, они, скорее всего, будут. Пожалуйста, их не фотографируйте, потому что это нельзя делать. Горсть песка, о которой я говорил, да, это достаточно сложные такие элементы, да, они состоят из различных материалов, это и кристаллы, возможно, какие-то ракушечки там, и так далее. И вот Гарри Гринберг сумел с помощью своего микроскопа нам показать, насколько они уникальны, имеют разнообразную окраску, форму и размер. Почему же так важна работа с песком в песочной терапии? Опять же, обращаемся к Ленор Штейнферд, которая говорила такие слова, что клиент, руки которого прикасается к песку, он инстинктивно пытается придать определенную форму своим чувствам и мыслям, создать фундамент песочной композиции. Он ощущает удовлетворение, когда под руками возникает некая нужная ему форма, после чего начинает располагать на ней миниатюрные фигурки. Тактильный контакт с песком придает творческому процессу определенный стиличностный характер. Без этого контакта творческий процесс не имеет каких-либо границ, а носит анонимный характер. И словно некая часть внутреннего фундамента, человек все еще остается для него невидимой и непризнанной. Вот моя коллекция, ну это часть, это сейчас я вспомню, по-моему,
правый угол кабинета, да, правый угол кабинета. Вот я сейчас как раз в нем нахожусь, за моей спиной остаточки полок стоят, ну, может, кто-то там видит что-то, я могу показать, что там тоже есть. Если получится вам это увидеть, вот мой кабинет как раз. Я сейчас камеру направляю. Здесь вот 2 кресла у меня, 2 песочницы стоят специально на подставочках. Вот, я думаю, вам многим это видно. Угу. Так, продолжаем, да? Угу. Да. Обратите внимание, что очень много фигурок, они по темам распределены, разным совершенно. Ну, видим, то есть темы абсолютно разные, там примерно около 40 тем, возможно. И эти темы как раз позволяют нам понять, что же происходит с нашим клиентом, какие процессы, когда он восстанавливает все это на песочных композициях. Работа в песочной терапии эффективна с теми людьми, кто, по выражению еще одного индианского песочного терапевта Джона Аттертона, говорила, слишком часто чувствуют, что их не слышат. С теми, кто отчаялся, потерял связь с глубинными потребностями. Да, действительно так. И тогда у человека происходит такой разговор с самим собой, когда он находится там, в песочной картине своей, он продолжает работать, взаимодействовать и двигаться вперед своей психикой, трансформируя ее. Ну, мы не будем сейчас изучать песочный поднос, я просто покажу, что примерно так это может выглядеть, да, а может быть совсем по-другому. Существует и другая ситуация, когда избыток слов может препятствовать продвижению в жизни. Есть люди, которые много говорят, то есть используют язык, чтобы спрятать за интеллектуализацией, да, за этими процессами вербализированными настоящие свои чувства и проблемы. И таким образом как будто бы избежать ее решения. Ну и многие терапевты, семейные психологи, психоаналитики, аналитические психологи знают такую вещь интересную, что наш клиент может очень много нас заговаривать, да, то есть забалтывать какими-то своими процессами вербальными, да, приносить нам какие-то истории в своей жизни, но не погружаясь в них глубоко, а как бы на поверхности, скажем так, обитая. И иногда таких клиентов мы можем пригласить как раз поработать в песочнице, чтобы посмотреть, а что же на самом деле человек чувствует, да, что спрятано за этими словами. Ну и в подобных случаях песочная терапия позволяет бессознательному состоянию транслировать как раз свою вот эту историю. Когда же все это началось? Любопытно, что все это началось достаточно давно, даже еще, помните, может быть, Герберта Уэллса, который писал свои книги, и вот он первый раз издал свою книгу, она, по-моему, называлась у него «Игры на полу», где он работал, играл, точнее, с своими детишками, и очень-то интересно было. Потом все это очень интересно так подхватилось, и сейчас принято считать, что все-таки конец 20-х годов является началом такой психотерапевтической работы с языком и фигурками. И игра и творческий потенциал, как часть терапевтического процесса, уже использовались ранее, да, и вот педиатр Маргарет Логенфельд работала со своими пациентами с помощью песка, воды, коллекции игрушек, миниатюр и назвала свой метод «Техника мира». Ну вот я вам сейчас ее покажу. Вот Маргарет Логенфельд. Вот у меня есть еще такие фигурки, похожие сейчас на ее фигурки. Тоже цилиндрики различные, кубики, параллелепипеды и так далее. Я сейчас подобную вот эту коллекцию, да, использую в расстановках семейных, когда мои партнеры, пары точнее, ну они партнерами для себя являются многие, приходят в терапию и выставляют о своих взаимоотношениях в семейной терапии, например, в частности. Да? Вот. Ну, там можно строительные наборчики использовать, можно те фигуры, которые я сегодня тоже покажу, очень любопытно. Вот они отличаются формой, размером, может быть, цветом где-то отличаются и так далее. Ну, цилиндрические фигурки, квадратные. Что это означает? Ну, это уже я рассказываю как раз на таких подробных вебинарах, семинарах по семейной терапии, где мы проводим специально обучающие нас ситуации. И очень интересный человек, любопытный в том плане, что она, скажем так, дала возможность всему миру практически, да, возможность пользоваться и работать грамотно с основой в песочной терапии аналитической психологии Юнга, которая была, вот она была сама ее разработана, детский психотерапевт Дора Калф. Она работала с детишками сначала, да, начинала с подростками, потом стала ездить на различные конференции, ее приглашали, выступал, рассказывал о своем опыте профессиональном.
И до того, как она стала педагогом и преподавателем, психотерапевтом юнгианской песочной терапии, ее заметил Карл Густав Юнг. Они жили рядышком, прямо в одном практически микрорайоне, сейчас мы назвали бы это, да, так практически на одной улице, ну, их дома стояли недалеко друг от друга. И вот он однажды заметил, что дети с радостью уходят от ее, из ее дома выходят. И он спросил, почему они такие счастливые, довольные. И детишки рассказали, что они были в Дорокал, занимались песочной терапией. И когда они познакомились, он ей предложил использовать вот этот метод, да, но углубить его теоретической базой. И она стала учиться в институте Юнга, который находился тоже, все находится в Кюснахте, недалеко от Цюриха, примерно там 30 минут на машине, если ехать, да, на берегу озера. И вот Дора Калф послушалась его совета и, обучившись его аналитической психологии, стал уже преподавать. И поэтому сейчас юнгианская песочная терапия является классической песочной терапией, и основой является как раз вот аналитическая психология Юнга, да, но это не значит, что Юнг придумал песочную терапию. Я часто спрашиваю на семинарах, на конференциях, кто придумал юнгианскую песочную терапию, и в 90% случаев слушаю, что Юнг работал там с детьми, или Юнг работал в песочной терапии. Никогда Юнг в песочной терапии и с детьми тоже, конечно же, не работал. Это его аналитическая психология позволяет назвать его юнгианской песочной терапией. Вот. Ну и, соответственно, сама Дора Калф дополнила технику Лоренфельд юнгианским подходом своим, да, и глубоким знанием восточной, конечно же, философии. Сейчас готовится к изданию ее книжка на русском языке, есть ее книжка на английском языке, хотя она знала несколько языков, по-моему, 5 или 6. Есть у нее ролик в интернете, в Ютубе на английском языке. Если хотите, кто-то может посмотреть, сориентироваться, да, и послушать, что она очень интересно говорит. Ну вот, собственно говоря, и Карл Густав Юнг, который дал нам возможность познакомиться с его аналитической психологией, с его теорией. Да. Предложенная Юнгом техника активного воображения помогла понять, что внутренний мир человека богат и многообразен, хотя человек зачастую этого не осознает. И, создавая условия для проявления фантазии, можно осознать ранее скрытые или подавленные чувства и представления. Подход Маргарет Калф, Дора Калф, извините, в песочной терапии основан на данных как раз представлениях. Дора Калф использовал два подноса с песком. Размеры были 49,5-72,5 на 7 сантиметров. Это было сделано для того, чтобы охватывать взглядом всю песочную картину. Тут, конечно, возникает вопрос, не является ли песочной терапией наше с вами взаимодействие на пляже, например, да, где есть песок. Ну, в какой-то степени, да, возможно, тоже является песочной терапией, почему бы нет. Является ли песочница на улице, которая, да, уличная песочница, способом работы в песочной терапии? Ну, в какой-то степени да. Дело в том, что для самой, мне кажется, терапевтической работы, ну, не только мое мнение, но и специалистов, которые занимаются песочной терапией, все-таки должен быть человек, терапевт, который отражает те или иные процессы, да, и создает безопасное, защищенное пространство. Все-таки защищенного безопасного пространства, скажем так, в песочнице, где есть там несколько детей играющих, да, или там на пляже, оно не такое, не создающее. Да? Там может кто-то пройти, наступить на твою работу, и все, и когда разрушится все представление о своем мире. Конечно, это все-таки больше такая артефактическая работа на пляже или в песочнице. Ну, естественно, человек, попадая в песочницу, он сам там находится внутри, да, то есть внутри уже своего какого-то процесса. А когда человек делает это со своими подносами в песочной терапии в кабинете, тут уже идет процесс как бы извне. Человек наблюдает процессы, происходящие в его психике, да, как бы со стороны, ну, такой более с верхней стороны, да, то есть снаружи. Ну и понятно, что два подноса, один с влажным песком, другой с сухим песком, позволяет нам понять те или иные чувства и переживания, которые возникают у наших клиентов, и клиент сам может воздействовать на ту или иную песочницу. Дора Калф стремилась создать для своих клиентов свободное защищенное пространство, где они чувствовали себя свободно. Ее взгляды базировались на высказанной Юнгом основополагающей гипотезе о том, что психике человека присуще стремление к целостности и самоисцелению.
Фактически, да, человек, который работает в песочной терапии, он занимается самоисцелением, поскольку идет разговор как бы с самим собой. И там можно услышать все очень интересные процессы. Ребенок или взрослый начинает о чем-то разговаривать сам с собой, что-то говорить, что-то где-то, какие-то песни попеть, или, может быть, в ходе боев и сражений выкрикивать какие-то звуки, ну, или чем-то наслаждаться, в конце концов, если его психика это уже готова делать. Ну, вот еще один специалист по песочной терапии, Венри, есть книжки различные по песочной терапии, нет переведенных, насколько я знаю, на русский язык, но сейчас есть в Москве группа специалистов, песочных терапевтов, которые делают журнал по песочной терапии. Вот, там можно найти, в Фейсбуке они есть, по-моему, ВКонтакте, их можно найти там и написать, если вам это будет очень интересно. Статьи там очень такие сильные. Ну, вот у меня тоже фигурки по песочной терапии лежат. И несколько слов о свободном защищенном пространстве. Время нас поджимает. Песочные композиции создаются без предварительного планирования и бессознательно воплощаются в том, как человек взаимодействует с песком в образах фигурок, которые он выбирает. Вот тоже несколько фигурок. Ну, понятно, в любой коллекции должны быть фигуры мужчин, женщин. У меня есть коллекция детей-инвалидов, потому что есть процессы, которые отрабатываются детьми, взрослыми, подростками, связанные с физическими травмами в том числе. Да? Ну, конечно, там и корабли, и самолеты, и пароходы, все это, естественно, есть, деревья, леса и так далее. Все это тоже присутствует, конечно. Дэвид Рид Джонсон, один из психологов, говорил о том, что часто выделяет три группы лиц, для которых, например, арт-терапия может быть наиболее полезной. Это касается в том числе и песочной терапии. Первое – это дети, которым часто бывает сложно сосредоточить внимание на абстрактном, вербальном обсуждении своих личностных переживаний, и вовлечение их в игру – это часто единственный и лучший способ доступа как раз к этим переживаниям. Второй момент – это травмированные клиенты, испытывающие трудности в вербальном выражении своих чувств. И использование невербальных способов выражения позволяет клиентам получить более полный доступ к травматическим воспоминаниям, а затем проработать их более детально. Ну и, наконец, третий момент – это высокоинтеллектуальные развитые клиенты, использующие язык абстракций при обсуждении травматического своего материала. И арт-терапевтические методы могут им помочь обойти защитные механизмы избегания, таким образом перейти к процессу самоизлечения в том числе. Вот такие замечательные фигурки тоже. Задача психолога в том, чтобы, решая проблемы, с которыми приходит в терапию ребенок и его семья, создавать пространство доброжелательности, защищенности, которое поддерживается юнгианской песочной терапией. Вот, еще различные персонажи из сказок, мифов, легенд, сериалов. Все это тоже, конечно, и в мультиках тоже присутствует. Тоже с некими персонажами наших клиентов идентифицируются и выкладывают их на песочном поле. Часть фигурок я обязательно скоро привезу, надеюсь, у нас все состоится, то, что я сейчас буду рассказывать. И вот доска, это, точнее, набор для расстановок семейной терапии, он тоже у меня есть в комплекте, тоже песочной терапии, я с ним работаю. Я его использую как метод семейной доски Геринга, только мы его сейчас используем чаще уже в песочнице. Это, возможно, дает каких-то новых интересных процессов, где-то что-то закопать, откопать, посмотреть, как эти расстановки работают на поле, на песочном. Ну, еще несколько слов. В результате терапии песочной деструктивные и негативные аспекты не подавляются, а выражаются, трансформируются в творчество, пробуждаются такие творческие силы, укрепляется чувство целостности, формируется адаптация к переменам жизни. И меня часто спрашивают, в каких случаях нужно приходить или говорить ребенку, подростков о песочной терапии. Ну, вообще-то сначала нужно прийти, конечно, родителям в любую терапию, да, там, семейную, например, и тогда мы уже сможем иногда говорить, что и детям, в принципе, не нужно особо-то. Но если такие моменты происходят, что родители категорически сопротивляются, да, то приходят дети, и мы начинаем с ними работать. У них происходит процесс, скажем так, самоисцеления в том числе, да, и другие многие процессы. Ну и, конечно, эффективнее она проводится, если, например, если вы замечаете у своих детей такие, как проблемные моменты и странности, да, страхи, замкнутости, различные ранимости, пугливости, усталости, жалобы на различные боли, агрессию.
есть сдержанность, импульсивность, пугающая вас реакция на окружающих и так далее. У меня есть очень много клиентов, которые приходили с психосоматическими симптомами, неврозами, с жалобами на поведение ребенка воспитателей и так далее. Ну, вплоть до, например, психосоматические симптомы, начиная от самого простого невроза, например, да, самый такой распространенный фактор, вплоть до онкологии, достаточно серьезная онкология, детская, взрослая, и поэтому работают даже с этими процессами. Это не означает, что они от онкологии могут вылечиться, да, но какие-то процессы психосоматические они могли бы запустить, и действительно очень интересно есть случаи, когда все это запускалось, особенно с травмированными психически людьми, и эти очень процессы были, на мой взгляд, очень важны и целебны. И, наконец, когда вы чувствуете, что с ребенком что-то происходит, что-то непонятное, что он сам чувствует себя каким-то непонятным для себя, любые перемены в жизни семьи, если он кажется, что ребенок пережил это более-менее нормально, это может быть развод родителей, подготовка к разводу, смена садика, школы, переезд, различные болезни, смерть родственников, домашних питомцев и так далее, это все может помочь как раз вот с этими процессами справиться, как раз и в том числе краткосрочная терапия. Ну и в конце буквально несколько слов. Ребенок – это все-таки член своей большой семьи. Любые проблемы родственников, они могут отражаться на его поведении, эмоциональности дальнейшей в себе. Поэтому за психологической помощью, в том числе и песочной терапией, вы можете обращаться, когда замечаете любые проблемы в супружеских семейных отношениях, да, различные психологические процессы у родителей. Все это может сказываться, естественно, на ребенке, и вы можете также поработать с себя, если вам это интересно. Единственный, конечно, момент, сами родители, с одной стороны, некоторые фантазии возникают, это конференциях, на родительских собраниях, а не можем ли мы купить песочные подносы для своих детей, купить такие фигурки, у нас их очень много, потому что у нас есть куклы, машинки и так далее, и с ними работать. В принципе, можно, почему бы нет, единственное, что это не будет называться терапией, потому что все-таки ребенок будет делать это не для себя, а в большинстве случаев все-таки для родителей, да, и не всегда родители могут правильно это интерпретировать, и, безусловно, это может оказать огромное, колоссальное влияние на психику ребенка. Мы сами, юнгианские песочные терапевты, никогда не интерпретируем песочные терапевты своим клиентам. Ну, вот это то, что меня просили сделать для вас, это, наверное, очень тоже важно, я думаю. Далее, вот вторая часть моего кабинета. Ну, и вот такой веселый слайд в заключение нашего вебинара. Да, попробуйте, если хотите. Так, хочу вас пригласить, пользуясь случаем, на первый форум песочно-семейной арт-терапии, который будет проходить в Сочи, он называется Черноморская Самара. Да? Будет 2 дня проходить 27-28 августа. Телефон внизу вы видите, можете записаться, можете в WhatsApp, если вам это интересно. И подробности есть во всех соцсетях, у меня в соцсети, в Инстаграме у меня есть, и так далее, и так далее. Это будет практически даже 4-дневный форум, где я приведу специалистов из Петербурга, Москвы и других городов, которые занимаются песочной терапией очень-очень давно. То есть те, кто являлся основателем практически семейной песочной арт-терапии в России, да? Вот, в том числе и президент Ассоциации песочной терапии Олег Старостин. Вот, юнгианские аналитики будут обязательно, будут семейные терапевты и арт-терапевты. А 26-29 будут семинары, которые мы называем семинары спутники. Это однодневные такие большие с погружением в какую-то определенную тему. Но это еще не все. Это если вы про Сочи хотите посмотреть, это недалеко от вас это, но еще есть события, которые предстоит в Абхазии. Мы надеемся, что оно очень случится, очень пройдет интересно, на мой взгляд. Мы планируем провести первую конференцию песочной семейной арт-терапии в Абхазии. Она будет называться конференция «Страна души». И это будет буквально 24 числа, 24 августа, за несколько дней до форума в Сочи. Тоже вас туда приглашаю. Здесь будет однодневный такое однодневное мероприятие, да, даже мероприятие назвать не хочу, скорее всего, это будет очень интересная такой обмен опытом, где наши специалисты, наши ассоциации будут проводить мастер-классы по песочной семейной арт-терапии. И я надеюсь, это будет очень таким интересным событием в жизни Сухум и Абхазии в том числе. И, конечно же, буду вас всех рад видеть. Так что готовьте возможности, копите денежки для того, чтобы, во-первых,
Вы могли бы там приобрести различную литературу. Я привезу очень много различных литературы, своей в частности, и других книг. И по песочной терапии стараемся привести. Привезем сертификаты, кому можно будет приобрести. Потом мы планируем привести фигурки для песочной терапии. Если кому-то это будет интересно, может использовать их в расстановках, в семейных расстановках, песочной терапии и так далее. Ну и, конечно, проведем примерно 4-5 мастер-классов, по часу-полтора примерно ориентировочно. Вот. Ну, подробности вам вышлют специалисты из Министерства просвещения, да, они более подробно об этом сделают рассылку, когда будет все готово, и мы точно уже будем знать программу. Ну, программа, я думаю, будет готовиться в течение этой ближайшей недели. Она как только уже сформируется, я вам всем уже озвучу, ну, Министерство просвещения, и тогда мы с вами сможем уже, скажем так, более подробно говорить об этом. Также, если вам интересно, можете приходить ко мне в онлайн-супервизорские группы, если вам интересно. Ну и, в принципе, ближайшие вебинары, если кого-то интересует, в Аматоне, если знаете такой институт, надеюсь, знаете в Аматоне, может, кто-то даже учится, будет 4-дневный большой, почти 30-часовой вебинар. На 4 дня он будет разделен по техникам семейного терапевта. Ну, а моя коллега Алена Забалова будет проводить в апреле такой вебинар, который называется «Теория и практика песочной терапии в работе с детьми и взрослыми». Это основа, база, скажем так, работы песочного терапевта. Это, если кому-то интересно, пожалуйста, все контакты здесь есть. Копируйте, фотографируйте, записывайте. Буду рад, если вы там появитесь, и мы с вами встретимся. Да? Что у нас? Так, я закончил. Спасибо вам. Есть какие-то вопросы? Артем Анатольевич, за очень интересный доклад. Да, к вам есть вопросы? Давайте. Если вы разрешите, я вам продиктую. Да, конечно. Какие этапы проходит ребенок в процессе игры с песком? Инга Аджбан спрашивает, задает такой вопрос. Какие этапы проходит ребенок в процессе игры с песком? Очень глубокий вопрос. Я не смогу на него сейчас ответить, потому что как минимум 3 этапа. Если мы говорим о психике, то там есть 3 этапа, и мне нужно их разворачивать обязательно. Какие этапы психики? Это первое развитие, да? И второе – это 3 этапа, которые касаются формирования эго. Причем они абсолютно разные, и их часто путают. И поэтому есть подход до КАЛФ к формированию психики. Это 3 этапа своих, да, определенно там вегетативная, агрессивная и там, например, постройка города, да, там, или там, деревни, например, своей. А формирование эго – нечто другое. И очень много специалистов, в том числе и Эрих Фром, и другие специалисты, говорили, что формирование эго происходит по разным путям, да, то есть кто-то говорил так, кто-то по-другому и так далее. Ну, на этот вопрос вам лучше все-таки ответить Алена Забалова, когда вы, если захотите, узнать более подробно, и она даже вам покажет те этапы, как они сопровождаются в песочной терапии. Потому что они действительно очень сложные, и так, ну, сказать, что, ну, да, вегетативная, да, животная стадия, да, там, сепарация между мамой и папой тоже существует, да, очень похоже на какие-то другие процессы, да, но многие путают, поэтому я вас не хочу сейчас забивать, требуя отдельного большого глубокого вебинара, как минимум часа на 1,5-2. Вот. Спасибо. Следующий вопрос от Инны Халваш. Каким категориям деток не подходит этот вид деятельности и почему? Ну, я работал, скажем так, практически со всеми, наверное, только с теми, кто не умеет держать границы, то есть кто нарушает наши правила, я с такими работать не могу, конечно же, да, то есть это те, кто дети кидаются там песком, едят песок, там, засовывают себе, ну, такие не очень осознанные, скажем так, и, может быть, даже в какой-то степени психопатические. Вот. С больными детьми мне приходилось работать, да, ну, с детьми, с такими, ну, с небольшими, скажем так, отклонениями в какой-то, скажем так, психической, интеллектуальной форме, там, эмоциональном отклонении и так далее. Но это не очень сильно было заметно. Даже были люди с шизофреническим расстройством, да, такие тоже были. Дети, подростки такие приходили, работал. Но сейчас, точнее не сейчас, а примерно год назад мы работали на конференции, которая называлась «Про психическое и психиатрическое здоровье». Вот, и даже там используется песочная терапия, и если человек может безопасно это делать, да, почему бы нет. То есть главное, чтобы процесс безопасности и защищенности и для клиента, и для терапевта тоже был.
То есть если это нету, то тогда, конечно, тяжело всем. Понятно, спасибо. А так, в принципе, ну, практически со всеми. Спасибо. Артем Анатольевич, могли бы вы предложить ссылки, которые позволят учителям-психологам освоить данную терапию от отдела Гагарского района? Да, конечно, безусловно. Я вот на последнем слайде сделал. Сейчас вот не знаю, видно его или нет, этот слайд последний. Сейчас я могу вернуть обратно. Да, только последний виден. Благодарю за внимание. Ага, так, попробуем найти его. Да, конечно, вы можете сфотографировать все вот эти ссылочки, посмотреть, сориентироваться. Кто-то вопрос задал, где это в Абхазии будет. Это будет в Сухуме. Сухум, да, правильно если назвать? Сухум, и это будет офлайн, то есть когда мы все с вами увидимся, мы планируем приехать прямо сюда. Вот ссылочка, значит, на один из вебинаров, да, семинаров. Также вы можете попробовать вот сюда выйти на вот эту ссылочку внизу, да, и вот эту. То есть в любом случае или на моей страничке, или на страничке, где есть фигурки для песочной терапии, там есть все. Или вот на ссылке, где есть слово вебинара, да. Сейчас скопировать не смогу уже, вставить в чат, к сожалению. Но вот если вы сфотографируете или сделаете скриншот экрана, вам будет понятно, да? Иногда я делаю даже вот на своей страничке Забалуев, нижний подчеркнутый психолог, в Инстаграме. Спасибо большое. Угу. Так. Еще один вопрос. В Абхазии семинар будет проходить в режиме онлайн или офлайн? Вебинары, которые в апреле будут, это все в Zoom, в онлайне, а форумы в Сочи и в Абхазии это будут уже такие живые встречи, прям как раньше мы до пандемии все это делали. Но все-таки за 5 месяцев, мы думаем, уже все будет хорошо, поэтому надеюсь, что все будет здорово. Спасибо. Спасибо за интересный доклад, за интересные ответы. Всего доброго. Спасибо вам, до свидания, всего доброго. Всего до хорошего. свидания. Сегодня завершили второй день конференции. Завтра мы продолжим третий день конференции. Уважаемые слушатели, прошу вас остаться на обсуждении темы конференции по возможности. А также хочу напомнить, что завтра после проведения конференции у нас будет проведен онлайн-диктант. Кто хочет, может участвовать по желанию. Также хочу напомнить, что по договоренности Министерства просвещения и языковой политики Абхазии и частной филантропической организации «Рыбаков фонд» образовательные учреждения и педагогические сообщества нашей страны могут принять участие в конкурсе-игре «Школа рыбаков фонда». В мероприятии участвуют представители всех стран. На данный момент из Абхазии в конкурсе-игре участвуют 11 школ. Это Гечрибская средняя школа, Сухумская средняя школа номер 1, Сухумская средняя школа номер 15, Абхазия в фокусе, команда творческих людей, инициирующих творческие проекты, Гудаутская средняя школа номер 3, Пицунская средняя школа номер 2, Кутовская средняя школа, Гудаутская средняя школа номер 2, Сухумская средняя школа номер 3 и Паквежская средняя школа. Участие в конкурсе-игре «Школа рыбаков фонда» – реальный шанс выиграть 1 миллион рублей, а также создать активное сообщество семей, учеников, выпускников, педагогов, родителей, предпринимателей и неравнодушных людей. Все участники получают возможность для самореализации и поддержки, а ученики лучше учатся и быстрее осваивают нужные в современной жизни навыки. Регистрация участников в конкурсе-игре открыта до 5 апреля. Прошу всех желающих принять участие. На сегодня все. Всего доброго. Напишите, пожалуйста, есть желающие остаться на обсуждении конференции?